Цай Джузи Делбар Бойл Цаол Масер Бойл. Башлам видел сегодня, Рамзан разнес историков ЧР. Там молодых вообще нет, одни старики. Я, честно сказать, не видел, но возможно. Но, как говорится, если глава региона обратил на это внимание, будем надеяться на лучшие позитивные изменения в нашей научной, имеется в виду, научном истеблишменте. Рамзан Ахматович имеет свойство сбивать спесь и заставлять работать 24/7, так как и делает сам. Так что думаю, что если вот то, что вы говорите, имеет место быть, значит, в ближайшее время мы увидим позитивные изменения. Хотя, честно сказать, и глава региона, и председатель парламента нашей республики прекрасно владеют историческими фактами, знают многое, поскольку возможности у них в этой области безграничные, так сказать. Поэтому будем надеяться на лучшее, будем надеяться на позитивные изменения. Позитивные изменения, многие мы знаем, что за последние 3 года многие люди проснулись и начали больше интересоваться своей историей. Поэтому думаю, что это намного важнее. Туда надо молодых, таких как ты, патриотов, старики должны на пенсию. Но это уже решать, как говорится, не мне. Но в любом случае молодые кадры у нас есть, достойные ребята есть, которые умеют. Просто дело в том, что старшее поколение истеблишмента нашего научного и более такое молодое должны в связке работать, взаимоуважая, потому что, как мы и говорили в наших эфирах, когда некоторые люди рассчитывают на только то, что было в советское время, так называемое совковское время, мы нисколько не умиляем их труды и работы. Конечно же, без их фундамента, основного базиса изучения истории нашей Родины невозможно. Но они должны понимать, что сегодня весь, так сказать, вся молодежь, и даже не только молодежь, более взрослое поколение, я знаю это и по своим эфирам, сегодня больше смотрят в социальные сети, поэтому Башлам Хамуацар граница, Ахухула граница, Кавказ мир, поэтому не знаю, я думаю, что связки работать нужно, конечно же, друг другу помогать и уносить там 1-2 человека, которые там сидят и ведут официально какой-то сайт, там, грубо говоря, 1 или 2 сайта или социальные сети, это не изменит. А если максимально дать возможность нашим молодым людям взаимодействовать, давать им информацию в нужном направлении, какие самые острые проблемы в нашей историографии и истории, убрать вот этих ненужные всякие моменты, которые присылают и скидывают, вырезки делают, нарезки делают. Мне прислали сегодня человек 5 или 6, это Марат его как-то зовут, я не знаю, какой-то правозащитник, то ли политтехнолог, там Герман Садулаев, этот, который тоже сбежал, писал всякую чушь, скидывает их и говорит, вот ваша научная интеллигенция говорит, а они начинают утверждать, якобы чеченцы это молодая нация и так далее и тому подобное.
это, конечно, чушь собачья. Мы должны четко регламентировать. Я уверен, на сегодняшний день Министерство образования тоже поменялся министр. Будем надеяться, что новый молодой министр сбьет тоже спесь эту и связки, если люди начнут работать. Никто не говорит, что есть только сплошные позитивные моменты в нашей истории. Нет, конечно же, есть и темные лошадки, грубо говоря, но регулирование исторических процессов, о которых говорил и даже президент Российской Федерации, мы знаем, в лихие 90-е годы нахлынула, просто вся Россия была заполнена разной литературой, в которой школьной даже литературой образования входили в среднее и высшее образование книги, которые говорили, что во Второй мировой войне чуть ли фактически ее не выиграла одна Америка и Англия. Вот такие книги на русском языке заполнили просто Россию, когда дали свободно печатать все, что хотят. Эту отрасль немножко, грубо говоря, отпустили там на самотек. Поэтому нужно знать и понимать, что своевременная реакция, она очень сильно меняет мнение людей. И особенно если у тебя, именно обрусевший псевдочеченец. И когда дают волю, начинают печатать, и с учетом того, что Россия является одной из самых читающих стран мира, по крайней мере в СССР, в России более или менее молодые люди очень любят читать. И когда тебе в алейкум салам дают книгу, на которой написано, что весь твой род, оказывается, и народ был пьяницей, дебоширами, воровали, распродавали, никакой войны ни в чем не выигрывали. Люди складываются у подрастающего поколения, эти же высказывания выходят на средства массовой информации, выходят в социальные сети, и у людей возникает некий когнитивный такой диссонанс, так сказать, не понимают они, где же патриотизм, где же любовь к родине, где те великие события, о которых тебя всю жизнь, которым тебя учили. И вот это понимание должно быть и у нас. Почему? Потому что из-за высказывания там про царского офицера в то время, Лаудаева, про сегодня, который сбежал чем-то в жизни недовольный, там, Садулаев и так далее и тому подобное, люди, которые пишут гадости о нашем народе, оказывается, нельзя своему другу, брату закинуть руку на плечо, пройтись, как это было, я не знаю, все время, поскольку братство, дружба очень ценилось у нас на родине. Начинают проплетать тут всякие психологические типы по алейкум ассалам, подразумевая свои какие-то больные фантазии, особенно буйная фантазия бывает у наших. И первый, так сказать, донат от нашего брата Руслана. Энтиштир алиш донат яйтин. Руслан, Аллах дал сидуэл, дал дукуахуэл, Бог диснек эзашка соудолел. Руслан, ты первый, кто сегодня, так сказать, закинул в копилку нашего блога свой донат. Так вот, это очень важная и значимая ситуация, поскольку сегодня мы начали с этого вопроса, это нужно полностью этот вопрос поднять и обсудить, поскольку невозможно изучать свою историю, когда сплошь и рядом есть такие представители, которые дискредитируют твое алейкум ассалам историческое прошлое. Нужно понимать, что они есть везде, хорошие есть, плохие есть. Никто сегодня насильно тебя не заставляет искажать свою историю. Никто тебя сегодня не просит приукрашать ее до такой степени. Но национальная идея должна четко отображаться в книгах истории родного края. Вот это должны понимать каждый представитель. Национальная идея должна быть приоритетом в Академии наук, в Министерстве образования, я не знаю, в высших учебных заведениях. Вот этой национальной идеей движет сегодня сила, которую мы называем нашу мягкда Рамзан Ахматович Кадыров.
Почему только у него она должна быть? Или только у Магомеда Даудова она должна быть? Она должна быть повсеместно. Национальная идея заключается в том, чтобы мы возрождали свою родину. Национальная идея, ва алейкум салам, должна заключаться в том, чтобы мы хорошие взаимоотношения вели со своими соседями, братьями, которые всю жизнь вели хорошие взаимоотношения между собой. Поэтому мы должны понимать, что это не просто слова, национальная идея, что это не просто вот что-то такое простое. И еще один донат от нашего брата. Вот. И вот эта национальная идея должна... Башлам, когда сход блогеров и могу ли я прийти к вам? Я не знаю. Меня приглашают туда так же, как и вы, Жри. Когда будет, конечно же, могут прийти все любители истории, наверное, по крайней мере. И национальная идея заключается в том, чтобы мы не позволяли ни в коем случае развиваться внутреннему сепаратизму. Внутренний сепаратизм – это не тот сепаратизм, который ведет там к войне и все остальное. Нет, это уже окончательное, как говорится, внутренний сепаратизм – это некие метастазы у онкологического заболевания, которые начинают то отдельно, да и шу отдельно, да и вот у нас мы были 1 миллион лет тому назад, вы были 500 000 лет тому назад, мы должны доминировать. Нет. Национальная идея – это то, что важно для всего нашего народа. Деша, деба, даха, живите, учитесь, размножайтесь, возрождать свою экономику, возрождать свое образование. И сегодня, если, как и говорится, то, что вы сказали, правда, и вот эту спесь сбил наш национальный лидер и сказал, что же вы делаете, не пора ли вам проснуться, я работаю 24 часа на 7, а вы, где вы находитесь? Что касается убрать или поменять все, это тоже неверный метод. Я имею в виду, тут были высказывания, что старых надо всех убрать. Нет, убрать всех неправильный вариант. Нужно взаимодействовать, и должны быть молодые силы, которые не дадут ни на секунду останавливаться вот этой энергетике молодого поколения, которая должна двигать национальные идеи, все время говорить, вот это для нас важно, вот это для нас очень нужно. История, культура, география, родной язык. Вот что должно стремить вот центробежной силой в научном истеблишменте на сегодняшний день. Я, конечно же, мне это немножко проще говорить, поскольку я блогер, как и вы, простой человек. Но я думаю, что если мы донесем суть до наших подписчиков, суть до всех обывателей, это самое важное. Вы должны понять, что люди, которые работают против нас, люди, которые используют вот эти моменты, это благо, с одной стороны, для нас. Во-первых, мы знаем теперь, кто есть, как говорится, враг наш, грубо говоря, и чем он пользуется, где наши слабые стороны. Слабые стороны в данной ситуации это приблизительно в том, что у нас есть большие пробелы в истории. У нас есть большие пробелы, как говорится, в этнологии, грубо говоря, вот, в археологии и так далее и тому подобное. То есть нужного внимания, должного внимания, чтобы обратили побольше, чтобы люди жили этой национальной идеей. Понимаете? С самого низа это должно быть. Вот что самое главное. Поэтому каждого, для меня, как представителя Нохчи народа, национальная идея заключается в все, что будет хорошо для нашего народа. Единство, мир, процветание нашей Родины. Вот это самые главные аспекты, которые мы должны двигать. И все, что попадается на пути нам, мы должны сокрушать, уничтожать. Вся ложь, клевета, фейки, сказки, все остальное. Конечно, нельзя в этом случае чрезмерно уходить там, я не знаю, в фанатизм и там делать все только для того, чтобы, грубо говоря, там, вот наше и все. Нет, все должно быть в меру. Конечно же, все должно быть в меру. Мы говорим о каких-то научных работах, мы говорим о статьях, которые среди людей
среди людей, которые есть и которые обсуждают все, понимаете? Поэтому мы должны понимать, что сегодня зависит многое от нашего подрастающего поколения. Вы знаете, почти что до 3-4 утра по 3, по 5 часов сидят у меня в эфире. У нас был и YouTube канал идет, у нас параллельно в Одноклассниках, в ВК, в Телеграме, в Твиттере, везде мы распространяем информацию, приглашаем. Хадюль, присоединяйтесь, давайте смотреть вместе, давайте то, что вы знаете, расскажете, мы присоединимся, вместе будем обсуждать это. Сколько людей с нами выходили на связь, с Иордании, с Турции, с Европы, с Казахстана, наши братья, сестры, да без разницы, понимаете? И мы все обсуждаем общие свои проблемы. Конечно, я не говорю сидеть в эфире и обсуждать там прямо, грубо говоря, там каждый раз уходить там в крайности, там говорить там есть такие-то вещи. Там. Мы знаем, что есть определенные силы, которые... Башлам, тебе вопрос, кто этот враг? Враг – это невежда, который оскорбляет народы. Враг – это невежда, который оскорбляет общество. Враг – это невежда, бич, безграмотность. Враг – это сказки, мифы, которых реальности, мы знаем, не существует, а люди его толкают в массы. Враг, ну, само собой, Иблис, который завладевает сердцами многих и дает и позволяет им распространять фитну. Враг – это тот, который забывает о традициях своих предков и вместо того, чтобы конструктивно говорить, из-под тишка, как конченая, женоподобная, я даже не хочу оскорблять женщин, непонятное существо среднего рода с пустыми аватарками, который ходит, оскорбляет, разжигает межнациональную рознь. Вот кто такой враг. Вот об этих врагах я говорю. И мы это должны знать, и мы это должны видеть. И мы, конечно же, это и видим, и слышим, и должны повсеместно отображать. Очень трудно бывает, когда невежество многих людей, которые, грубо говоря, не видят дальше своего носа, клепают многие там ролики, оскорбляющие там историю целого народа или целых тейпов и так далее и тому подобное. Вы должны понимать, если мы говорим о истории, этнографии, валикум ассалам, географии, традиции, культуре, мы должны максимально говорить и отталкиваться от каких-то научных работ. Научных работ и научных деятелей, более или менее. По крайней мере, они должны быть хотя бы маломальски быть авторитетными в области знания истории, не ангажированные, без всякого предвзятого отношения относиться. С такими людьми, конечно, я знаю, что многие не согласятся с данным контекстом. Почему? Потому что начинают говорить, якобы там есть какие-то там про такие и все остальное. Как ты на практике видишь реализацию национальной идеи не теоретически, а в деле? Какой первый шаг? Но первый шаг, в первую очередь, конечно же, я думаю, что наконец-то должна выйти от А до Я хорошая, массивная история. Вот, чтобы не собирать везде понемногу, должна быть вот титанический труд, который от древних времен и до по настоящее время, по крайней мере, история родного края. Дальше уже можно, чтобы историки разбивали по периодам, можно там Кавказская война, можно там и все остальное. Поэтому эфир идет в Facebook, ВК, Одноклассники, в Ютубе. Аллах беркет и йойла. Эфир. Аминь, я Аллах дер. Аминь. Дерес хил. Я вижу первый шаг в этой работе. Потом уже дальше
по крайней мере, мы должны изучать, уделять огромное внимание всем работникам, которые занимаются полевыми материалами, археологическими работами. У меня идей много, но это идеи идеями, а так и наш брат Руслан. Руслан, Аллах дал сааду, дал духу ахуэл, задонатил брат Руслан. Он оказался сегодня третьим, или это... Нет, это уже другой Руслан. Первый и третий, два Руслана, и еще один наш брат, который тоже задонатил. Поэтому Иша, балкон, ты аушон. Иса, ты так быстро покидаешь нас или опять уходишь заниматься кишкоманией, так сказать. Вот. Этапов много. Этапов много очень. И учти, книги многие уже не читают. Я не согласен. Во-первых, если эта книга будет существовать, и она будет настольная у каждого представителя нашего народа, фактически, грубо говоря, люди будут на что-то ссылаться, люди будут от чего-то отталкиваться. Понимаете? Вот проблема в чем? Работы нашего диссидента, так называемого, одного из лучших историков, Авторханова, работы нашего великолепного историка Хасана Бакаева, работы нашего великолепного историка Хизриева Хаджи Ахмедовича, работы Сулеймана Демельханова. Вот я только назвал вот ряд людей, которые, по крайней мере, очень много и в своей жизни отдали нашей истории. Мы должны вот научную историографию и какую-то фантастическую литературу разделить. Я уверен, мой Кавказ, если Хасан не отошел бы от дела, если заинтересовать, Хасан ради своего народа очень много сделал. Хасан опубликовал уже одну книгу, и его книгу можно использовать. Есть же его книга, мы же знаем об этом. Просто не надо отказываться от работы. У Хасана очень много наработок по древнейшей периодизации. Вот это нужно знать, это нужно уважать и использовать его материалы. Понимаете? У нас просто-напросто многие материалы как берут? Поскольку не хотят сами заниматься научной работой, грубо говоря, берут просто-напросто, вот в то время, сказал Лаудаев, использовать, даже среди хорошей книги используют. Само собой, недоброжелатели начинают использовать материалы и говорить, хорошее вы используете Лаудаева, а плохое не надо, что ли? И начинает использовать. Надо четко поставить, посмотреть из его работы, что имеет под самой... Вот пришел нарниец. Так, давайте сперва по очереди ответим. Башлам, вот скажи мне, у вас есть общее какое-то объединение с Республикой Ингушетии, совместно вести конструктивный разговор, молодежь, блогеры, историки. Я имею в виду возрождение этих отношений в нормальном русле. Считаю абсолютно верным. Аллах. Абсолютно хорошая идея, всегда за такое решение и поддерживал его. Так, потом, есть некий нарнийский балаболка, и смотрим, ты сам сплошная ложь, клевета. Ой, ты бедный Изя. Ты не историк, ты не антрополог, ты не ученый, а послушай тебя, ты ученый во всех областях, ты сам предвзято относишься ко всему, как же вас развелось псевдоисториков. Для начала, может быть, у тебя хватит мужества, ты просто выйдешь ко мне в эфир и покажешь мне свое личико, Гюльчатай, и мы с тобой пообщаемся, давай посмотрим, кто да что знает, и в чем кого тебя я обвинил, антрополог, историк, ты же болтун нарнийский. Зайди, обоснуй мне, где псевдоисторик, я историк или нет. Тут речь не об истории, это блогерская работа. А что касается, закончил я историческое образование, да, оно у меня есть. Псевдоисторик это человек, который
пишет такое, как ты. Мозгов у него не хватает, оскорблять – это вся его культура. Вот если ты не балабол, покажи свое личико, зайди и расскажи мне. Послушай тебя, ты ученый во всех областях. Во-первых, я никогда не говорил, что я ученый. Это ответ. Хотя на тебя внимание обращать не стоит, ты норнеец просто-напросто. Хотя я вот отвечу, ты сам предвзято относишься ко всему. К чему ко всему? Расскажи мне. Вот ты, допустим, расскажи мне. Супергений, ученый, который здесь написал, а потом как же вас развелось псевдоисториков. Интересно. Ой-бой, Норниц, это твое имя. Хорошо, что ты это слово выучил, иначе архам. Норниц, это как раз таки, понимаешь, про тебя это. Предвзято я отношусь к таким, как ты. Я с радостью, с презрением отношусь к таким, как ты. У тебя нету никакого конструктивного диалога. У тебя нету никаких своих идей. Ты просто пустышка-балабол, который зашел и болтает. Ни больше, ни меньше. Я не считаю себя гением, я не считаю себя ученым, последним. Нет. Я как раз таки тот человек, который таких, как ты, разносит в пух и прах. Понимаешь? Вот вся проблема. А так ты можешь хоть плакать, хоть смеяться, хоть ходить буквой «зю», понимаешь? Это все, что ты можешь. Ну да ладно, мозгов у тебя на другого не хватит. Если отправишь запрос, я тебя послушаю. Ты у нас норнеец, видать, с опытом. По крайней мере, пишешь ты более или менее так на троечку. Может, дальше и пообщаемся. Поэтому с тебя, конечно, вопрос не в тему, что у вас с казачеством. Да ничего у нас с казачеством нету. Что у нас может быть с казачеством? Небольшое количество казачества есть, проживает в Наурском районе, а закон принят. Да вроде бы нет. Вроде бы не принят, я не знаю. Я не слышал, чтобы его приняли. По крайней мере, ничего подобного не слышал у нас. Хотя я очень, так сказать, активно. Башлам, гони этих покемонов и не отвлекайся на них. Баркал. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Салам маршал ду имдельничнахи вайнехи вперед ни шагу назад. Салам маршал душик варствочу. Ва алейкум ассалам. Варствой вежеришка. Салам маршал шуга дуда дукдадва. Башлам, почему я не вижу этого норнийца? Ну, значит, ты у него в блоке. Просто поменял свой аккаунт, видать, или он тебя в блоке держит, не знаю. Сейчас, подожди, он поменяет свой аккаунт и, может быть, зайдет или запишет. Сейчас у него уже такая привычка побежать, записать, рассказать, потом вечно плакать у себя на пабликах. Ну да ладно, норнийцы норнийцам рознь, у них есть свое место, свое название. В Чечне не дают такого огромного значения этому вопросу по казачеству. Его не поднимали вроде бы здесь. Я, честно сказать, не сильно буквально слышал об этом. Еще года 2-3 тому назад, давно вроде бы они пытаются протащить этот закон. Не знаю, на каком уровне, да и нужно ли это все. Достаточно у нас... Есть кружки, валикум, ассалам, коригов, салам маршалу. Достаточно разных культурных центров, где может и казаки, и нагайцы, и кумыки проводить свои национальные праздники. Никаких проблем не вижу. Дополнительную нагрузку на региональный бюджет, я считаю, что это не целевое использование. У нас достаточно своих работ, которые мы можем проводить ко Дню народного единства, ко всему остальному. В Чеченской Республике в этом вопросе очень толерантно относятся ко всем. Я вообще не понимаю, для чего это казачество. Если живут казаки, то пусть живут себя. Для чего именно такое движение? Я не знаю, честно сказать, тоже, Урартус, согласен с тобой, что отдельно сам закон принят в 2015 году, но он остро встал сегодня, вроде не только в Дагестане, но и в других регионах. Честно сказать, я помню выступление
вроде бы говорили по этому поводу. Да и зачем здесь это отдельно казачество? Наоборот, если пытаются жить в едином каком-то пространстве, многонациональном республике и государстве, то вот отделять, вот выпячивать из общего состава, да и на Кавказе тем более, не стоит. Ну, возьмем хорошо. Если, представьте себе, если сегодня каждое национальное общество или нация отдельная, и на Кавказе коих очень много, даже в Дагестане, где-то под 40, да, если каждый начнет говорить, вот давайте нам национальное, мы тоже хотим отдельно, штаты, единицы, бюджеты, то же самое там в Чечне, это могут быть сперва казаки, потом все остальные там национальности, но это к чему это приведет? К чему? Я не могу вот это понять. Вроде живем в одном государстве, живите в мире, в покое. Никто не ущемляет, ни казаков не ущемляет, никакие другие нации не ущемляют. Грузин, грузин, армян, армян, казак, казак, нохчи, нохчи, там, сюли, сюли, там, галга, галга, осетин, осетин, черкес, черкес. В чем проблема-то? Вот я не вижу в этом. Я лично считаю, что будущее в руках молодежи. Надо учиться набираться знаний, не отвлекаться на всякие споры, разногласия. Вэй мастах на руку ходу. Абсолютно согласен, Алла. Я полностью с тобой согласен. Алла, я согласен. Молодежь должна общаться, должны вот в научном русле это все должно быть. Но оно вышло за научное, и сейчас каждый, я не знаю, руб 50 там, руб 50 здесь, выходит и начинает выкрикивать, выдавать свои какие-то перлы, свои бурную фантазию, стравливать между собой народы. И вот потом приходится отвечать, и все. В этом-то и вся проблема. Поэтому я думаю, что мы должны прекрасно это понимать. Посмотрим, время покажет. Мы за конструктивный диалог, за решение. Ну, уже еще года 2 к тому назад говорили, давайте встретимся, давайте обговорим. На официальном уровне тоже было, запросы были. Поэтому, я не знаю. Я не хочу, чтобы Чечня превратилась. Да никто не хочет, чтобы во что-либо превращался. У каждого своя республика, у каждого свой регион. И каждый может заниматься и развивать свою республику, свою историю, свою родину. Я не знаю, вроде бы это будет более правильным. Балаев. Ну, если есть заинтересованные люди, которые не хотят его погасить, это пламя и тлеющие угли, конечно, это будет. Конечно, это будет, вне всякого сомнения. Вот. А так, конечно, каждому свое. Я, честно сказать, сейчас свободное время. Каждый найдет то, что он ищет. Для меня важно, это вот национальная идея нашей истории, единство нашего народа. Вот это для меня важно. Жанбулат был на этой встрече, он технично отклонил этот вопрос. Сайд Осань, я не понял, какой вопрос. Вот, поэтому... Да, человек 30 убежало с нашего эфира. Но ничего. Единицы, которые остались, останутся вместе. Вот. Каждый должен заниматься... про казачество. Все, понял, Сайд Осань. Я, честно сказать, не вижу вот отдельные формирования. В любом случае, там нужно будет задействованы какие-то региональные бюджетные деньги, должны быть задействованы, если я не ошибаюсь. Да зачем тратить их? Есть дома культуры, есть национальные, как говорится, всякие праздники. Проводите, никто не запрещает. Можно это делать, и в чем проблема? Но остальное дальше уже делать что-либо. Да, Мидгер, наверное, у меня не так жарко.
Поэтому все ушли туда. Все ушли на фронт, как говорится. Вот. Но я, честно сказать, ждал. Я надеялся, что сегодня там еще вроде бы Магомед Даудов 3 дня дал, им пятница, суббота, воскресенье, что вот эта кучка провокаторов придет и будут, как говорится, после книги какой шаг приблизительно. Но тут дело не только в книге. Я думаю, что к единению можно проводить очень много взаимодействий, приглашать, обсуждать более острые темы совместно. Метеослужба Израиля предупреждает о резком похолодании на следующей неделе, если ее сотрудникам не поднимут зарплату. Я, честно сказать, к единению нужно работать очень много над именно напечатанными материалами, сообщить, опровергнуть. Потом я бы, вот если меня спросить, ну, как говорится, мы же люди, блогеры свободные, мы темы обсуждаем, что интересно, неинтересно. Они шариатский суд. Да, конечно, теперь уже и купили шариатский суд, и что там будет нечестно. Все вот эти отговорки вы можете рассчитывать уже. Дер мостхо шебол бяшвому, дер шеку яцутя. Заходит сюда и уихар, уи эфиря. Асхудо царь, тешенберг, ошберг. Вот поэтому работы очень много. Написать книгу это не так просто. Мы же не говорим о книге, которую вот сейчас нашли. Нужно заниматься возвращением исторических артефактов, заполнить свои музеи, выделить огромное внимание своим археологам и дать им возможности, чтобы они работали в полную силу. Потом, конечно же, заниматься, хотя этой работой и занимаются, у нас по возрождению башенных комплексов там, и тому подобное, там, солнечных могильников и так далее. Вот. Спелеологи у нас работают в горах, больше выделить им внимание, чтобы они каждый сантиметр уже на нашем посмотрели, в нашем регионе, где что есть, опубликовали, показали. Вот все моменты нужно сделать, убрать из ненужные, недостоверные, более уже современное время, убрать ненужные, недостоверную информацию, которая есть. Вот. Потом уже заниматься понемножку нужно заниматься материалами, которые будут по более такие острые углы, которые есть внутри. Что касается работы по учебно-образовательным процессам, там, по языковой, по диалектам, по говорам, наречиям, раз и навсегда, вот общее правило, как есть таблица там Пифагора, вот такая же таблица, которая раз и навсегда вопрос по родному языку был закрыт, какие диалекты есть. Вот. И убрать вот эти грани, которые выстраиваются на уровне сплетен, сказок, там, якобы акинцы это отдельный народ, якобы там востхойцы это там отдельный народ и так далее и тому подобное. Вот такие вот ненужные, так сказать, разделяющие нас вещи, от них избавиться, доказав истину непосредственно, я говорю, доказав истину. Мы, конечно же, не говорим, там, закрыв глаза на какие-то факты, там, делать только то, что нам нужно. Нет, конечно же. Нет, надо заниматься важными, нужными историческими исследованиями в первую очередь. Вот. И мы должны знать, насколько одинаково у нас. Вот. По
Раз упомянул острые углы, предполагается ли привлечение историков соседей для уточнения правды в спорных вопросах? Ну, оно должно быть, конечно же, должно быть. Вне всякого сомнения. Квалифицированные, хорошие историки, которые должны говорить не один день, не два, а да пока не найдут золотую истину. Herkes var çaveg et elç. Войцунде хундат, так что вы прав. Вой простой пример Аллаху. Какие мы. Тогда. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Я, честно сказать, не думаю, что у нас есть какие-то проблемы в том, чтобы взаимодействовали историки. Нету, проблемы в другом. Дело в том, что у каждого свои интересы. Когда ты начинаешь привлекать, и ты начинаешь говорить, тут начинается на какую сторону. Каждый тянет свою сторону, свое одеяло. Поэтому мы должны понимать, по этой тематике. Дальше отвечаем на вопросы. Дальше. Кавказ мир мечуат ешло. Опевщеница не сюет яшу. Цагасун везри. Я, честно сказать, вы знаете, времена эфиров у меня среда, пятница, суббота, воскресенье. Вот эти дни всегда в основном от 10 до 11 часов мы всегда в эфире, по крайней мере, пока гром не грянул, как говорится, пока есть возможности. А возможности у нас бывают, по крайней мере, некоторые братья всегда пытаются помочь, привлечь, чтобы все проходило своевременно и было интересно. Вот, благодаря этим братьям мы сегодня можем и общаться, и обсуждать многие вопросы, которые есть. Брат, президент Шалажиба. Так, дальше. Давайте дальше ответим на вопросы. Башлам вопрос. Ауха соседей, когда примерно поднимают на государственном уровне? Башлам вопрос. Ауха соседей, когда примерно поднимают на государственном уровне? Я даже не знаю больше. Зумсу снайп. Делаешь, да, щуку за зумсу. Дерез хил хаттан. Мамаша считаешь, что но мы, по крайней мере, должны со своей стороны показать, какие есть у нас по этому вопросу исторические, этнографические какие-то моменты и выложить, потому что многие вещи касаемо даже этих же нахчмахоевских преданий, очень много, которые не записаны. А если и записано, то записано на родном языке. То есть там есть много моментов, где были там место убийств, там, я не знаю, каких-то князей, там, каких-то там нуцалов или шомхалов, я не знаю. Разные места называются, там так-то, так-то называются. Вот это все вот фиксировано, должно выставить, что есть вот такое название, есть вот такое название. Людям нужно давать несколько вариаций, понимаете? Вот есть одна идея, что вот это, допустим, остров Чечень, оно там относится подаль, там, это как бы корзина для рыбы, там, по-другому это там, от чеченцев, там, что именно чеченцы там в свое время рыбачили в этой местности, ну, мало ли, я говорю, примерно. Поэтому нужно Аллах башт байл бусул бюджере цамбол юк разулан дэн цахиет дабан Аллах. Амин, амин. Вот, поэтому нужно смотреть, нужно работать. Опять же, эти вопросы, которые мы говорим, они не односторонние, конечно же, должны быть. За, против, какие есть версии, что есть. Вот ряд, как говорится, корректных вопросов, там, неоднозначно, не утверждать. Там. Да, Бог, утверждаться, Дяш, надо
людям дать альтернативу, послушать. Есть такая версия, есть такая версия. Более сильная эта версия, более там слабая эта версия. Вот о чем нужно говорить. Это же не точная наука, там, допустим, как химия, физика, там, не знаю, биология. Это все как бы гуманитарные науки, они имеют небольшую погрешность всегда. Сколько, как говорится, людей, столько и мнений. Потому что, что касается территорий, территориальных там, или географического расположения, ареала проживания, у кумыков оно свое, у ногчи оно свое, у аварцев оно свое, у лезгинов свое, у даргинцев свое, табасаранцы там и так далее. У каждого свое мнение по этому вопросу. Прийти к мнению, насколько это вот реально, допустим, посмотреть. Ну, примерно я пример приведу. Некоторые ученые мне там с Дагестана утверждали, что все тюркоязычные, которые проживают в Дагестане, что это якобы потомки тех самых гуннов. Они говорят, что это потомки гуннов, там, потомки там, Атилы и так далее и тому подобное. Но там столько написал, я даже это публиковать не хочу, потому что это для меня это было смешно. Даже человек, который просто может зайти и посмотреть, откуда это племя Хунну появилось, это часть Центральной Азии, это Китай, то ли они являются тюркоязычными, то ли они являются, я не знаю, ну, я знаю одно, что кумыки, сегодняшние кумыки, ну, примерно, если взять кумык, я их не считаю гуннами, однозначно. И черты лица иные, и что там якобы прошло определенное время, что под влиянием каких-то факторов они изменились, и это очень сложно тоже, как бы. Было ли на Кавказе небольшое влияние гуннов? Ну, было. Но утверждать, что здесь они прямо это место ассимилировали и остались, это очень сложный вопрос. И доказать это сложновато. Затронули. Многие говорят, что столкнулись аланы, столкнулись с гуннами. Были ли у них сражения, не было, какие у них взаимоотношения были, это тоже вопрос. Мы знаем, что от Каспийского до Черного моря в этот промежуток на этой части Кавказа преобладали аланы, допустим. Мы до сих пор не знаем до конца, какое влияние оказали скифы, сарматы и все вот остальные, которые были. Трудно судить. И сегодня берут на весь Кавказ, рисуют там. Один нарисовал, что это было аварское нуцальство. Ну, что за сказки, за чушь собачья. От того, что они делали набеги на Грузию, от того, что они делали набеги на там, я не знаю, Персию или там Азербайджан, ну, грубо говоря, там Азербайджан, сегодняшний там Персия, Иран, Азербайджан, Грузия, там частично на турков, говорить, что они там, их власть распространялась чуть ли не до самого там Крымского полуострова, ну, где скидывают глупые карты, которые обрисовывают, специально берут, там, задевают многие национальные части и говорят, что вот здесь якобы правили мы, нуцалы, наши нуцалханы и так далее. Но где это все? Где это великое наследие? От таких великих государств должно остаться что-либо. Вот. Честно сказать, немножко сложновато. Может, вам по ходу ответить на мой вопрос. Поэтому вариантов очень много, надо смотреть. Мы снова же, я говорю, почти неизвестно, многое неизвестно о хазарском каганате, которое на Кавказе тоже фактически просуществовало 300 лет. Мы не знаем многого об Аланском царстве, хотя многие себя там причисляют к ним и говорят, что они там, одни с одной стороны говорят, мы до Аргуна жили, другие с другой стороны говорят, мы там от Аргуна жили и дальше. И, ну, вот такие вопросы, конечно же, затрагивать и везде обсуждать немножко, конечно, смешно. Вот. Поэтому надо смотреть, надо проверять по мере возможности. Историю нужно изучать, не оскорбляя друг друга, попытаться, конечно, каким-то образом обсудить конкретно какие-то... Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. والله عادي مو صعيبة
Alhamdulillah, da ashtu, da ilahi Tanzania. خدوا بعديك نسبيق قنبويل وأخبارنا داير مساء الخير وسهلا. كيف غدو حوش محارسة داير يسخر. سفرانتي رونغة أسعد أصحاب ده أخوة ده سيدو تايبون منو أصحاب. كيف ريكو أوكسا ريكو هاي ده ريكو يتأذر شي نبدأني أشوف مصر ريكو نجا كمان تاني يا زيورة اسمه شو داير يسخر وشا داير يسخر كنادر ويتعوش اشتركوا وشركوا يا تخ حاجزين ويفيش غناء واستلوات سنة شيء هو جديد سنة ده سيد والخصخية شيء من истории ваш ладош, это очень важно, особенно те, кто проживает за пределами нашего региона. هذا شو نوشي إستوري مارلا أوك إستوري نوشي ما تعرف مارلا شو سمو دول شو عام دوكين شو هند سون إنترنت شو إستوري جديد شو هون دوكينز سو جيمو شو هذا جديد خزير سو إشتي جاي نشكي جوش إستوري كينش كشويش هذا جديد دوكم خزير تغن إنت عايفير شو عبد الله حسن بكايرس ندوش لا هذا ستعديل هذا دوس اليوم هذا يوم مش عليه لكن انت كده حقير خزر شبات بس ايدك دي يعني خزر كيف بتشعر جين خان ما ياتي خير الخان Ну, 9 век нашей эры. تحاول وجعينا Ну да, в основном так есть. Ну, могильники остались от них, но как таковой большие ничего не осталось. Хотя 300 лет правильно. تولقي شير زامنا خير بتشعر قامش تير موت بو تير لر يو هقير موت تعبان لر دعينا تمام شنو Об этом многие говорят. Почему говорят? Знаешь в чем? Я вот сейчас буквально недавно как раз таки смотрел Хечмата, но версия Мата Дюйцердон, он да чего йока цацпеш ночи боцош болдер. Ивлонд Амад Ивлонд Данахте Айтинсайдо, да Савил Сайда, Духуауа. Дело в том, что вот я буквально недавно дополнительно смотрел, российские ученые много работают над хазарским каганатом, они говорят, на самом деле ничего, даже из письменности ничего не осталось. Они говорят, что оно было тюркоязычное, то есть сословие, то есть все государство. Верхушка, что была еврейской. Почему, из чего они это говорят? Вот каганат сам, верхушка была, что иудаисты. Они рассказывают о том, что есть письма, которые остались, которые были написаны то ли в Испанию куда-то. Вот эти письма сохранились, насколько они являются достоверными или нет, само собой. Аллаху алям, но факт, что они сохранились, и то, что они переговаривались, говорит о том, что это еврейская верхушка была в этом хазарском каганате. Мне очень не нравится, асхаб, то, что некоторые наши представители начинают с пеной у рта утверждать, что Хазария из Нохчидариш. Нет, ну, во-первых, вы даже не понимаете, географическая столица, где располагалась, там, допустим, само государство, оно далеко было от нас. В принципе, в каком плане далеко? Это степная часть была в основе своей. Это верхняя часть, это фактически вот Астрахань, Волга, по Волге, вот по этой местности, по Чалхове. И сегодня, да, сражение, вот я разговаривал с Хизрием Хаджи Ахмедовичем, когда сражение было между Тахтамышем и Тамерланом, когда столкнулись вот эти две армии, Золотая Орда и войско Тамерлан, что вот в этот момент оно было настолько великим сражением, что это, говорят, за теречной частью, Теркал Дихайл частью, вот Карнагайская, Нагайская степь, она позже называлась там, где сейчас Калмыкия, вот в этой области, говорят, они, настолько было большое сражение, но опять же, понимаешь, если сражение было почти что 300 тысяч, а там без малого говорят, 300 с одной, 300 с другой стороны тысяч, было сражение, очень многие погибли, там победил Тамерлан, там 3 дня сражения длилось, и прямо чуть ли не реками кровь текла.
опять же, если это все происходило, это должно было, какое же должно было быть там, какие должны были быть захоронения, какие должны были быть исторические там артефакты. Всего этого нету. Они говорят, есть курганы, есть могильники, говорят. Опять же, нету никакого языка, неизвестно, какой язык был, неизвестно ничего. Да, сражение между мусульманами, то есть во времена Умар бин Хаттаба, когда в Дербенте находились асхабу пророка, саллаллаху алейхи вассалам, что они воевали, сталкивались. Вот об этих местах, об этих моментах есть упоминание. Сражения есть, об этом и арабы описывают весь сражение. Как арабы заставили их просто-напросто в арабском халифате, хазарском каганате запрещено было принимать ислам. Христианство было, язычество было там разное, а вот ислам было запрещено. И как принудил его непосредственно мусульманский, так сказать, полководец, заставил его принять ислам, и после чего было принято решение, что ислам точно так же. Ну, просуществовал 300 лет, но без следа, без следствия. Асхаб, ой, сах, кадели, а теперь перезагрузите ее, хочу вы альчаны, в общем, продолжите. Мекштой? Часто через каждый час просто вот такая вот тема. Так что, не теряйтесь все, сейчас я перезагружу, и мы продолжим. Да, ديونا فريشنا الحياة اللي هاتي ده وباتشو ديونا كعاوة مليون ميكوبو ستوسو 5 مليون كوبو ديون سبيساتي نحل دو حوي دويد وليد شخينا ديون ديسكنترول ديون يئن الغاز نهينز ويتصدلو تسار ديونا شو جيت وان دعبالات أشو خانيو ديون قدم نسلياني ديون داقع عاما دي Так. По какой, может быть, стрим? В первой части нашего эфира побывало 500 человек. Надеюсь на такой же позитивный. Вот, Асаб, и что касается дальнейшего судьбы и истории хазарского каганата, мы знаем только какие-то поверхностные вещи. Оставила ли их культура какие-то исторические артефакты на нашей территории? Опять же, над этим нужно работать, над этим нужно смотреть. Но по разговору с нашими учеными я понял, что в хазарский каганат входило определенное количество воинов от нашей родины. Ты не забывай, что хазарский каганат победил Аланское царство, оно было под ним. То есть Аланское царство должно было выставлять по разным данным. Где-то говорится 2000, где-то говорится 12 тысяч, а где-то говорится даже 20 тысяч воинов должны были выставлять, если хазарский каганат объявлял кому-то войну или кто-то шел войной на него. То есть мы непосредственно, поскольку мы были частью Аланского царства, непосредственно, само собой, участвовали в их военных действиях. Если это так, а это было так, насколько я понимаю, ну тогда, получается, наша судьба, наша история и нашего народа была связана. Но насколько, на каком языке мы говорили там? Опять же, возникает вопрос, какой язык был там? Если мы не знаем до сих пор,
какой язык использовался там. И если там были тюрки, возникает вопрос, как утверждают, ну, сейчас обычно в основном вся теория и русские тоже считают, российские ученые считают, что там оно было тюркоязычным. Если оно было тюркоязычным, возникает вопрос, каким образом тюркоязычный народ, и во главе у него стоят евреи. Странная тема. Хотя все возможно, насколько я знаю, в Китае даже есть евреи. Имеется в виду китайцы сами, исповедующие иудаизм. Может быть, что-то такое было, но, опять же, насколько это достоверно, очень много... Как я слышал, насчет иудейства хазарское или... Короче говоря, они пришли к власти путем браков с иудейскими женщинами. Потихоньку иудеи пришли к власти в хазарском Каганате. Я где-то читал, что вот эти вот именно евреи, которые прибыли в Хазарию, они аккуратно красавицу раз за одного принца, за кого-то, и потихоньку они пришли к власти. Так, как они вообще делают везде. Примерно у Наполеона была жена еврейка, Жозефина. Типа, я где-то читал эту версию, может, она и неправдивая, не знаю, бежать не буду, но я так Ну, читал. понимаешь, эта версия, ну, некоторые говорят, что и бабушка Адольфа Гитлера тоже была еврейка. Насколько это достоверно, как это позволительно было, мы не знаем. Достоверно ли, или это байки. Ты же знаешь сегодня спецификацию. Сегодня, допустим, и мне прислали ссылки пару наших соседнего региона, с Осетии. Там один блогер утверждает, что вот Аланы это вот только они, только вот ираноязычные, хотя уже ученые давно доказали. И он говорит, что кабанская культура принадлежит им. Но как так, если сегодня по ДНК оказывается, что самые высокие чины в Аланском царстве, когда сделали ДНК-тесты, это оказались ногчи тейп на шонуайхел, энг нуайхел, но кюд берша, кюд ДНК в основном, но показывают, по крайней мере, показывают, что военачальники последние раскопки, которые были найдены, говорят об этом. А Зеленчукское захоронение, допустим, я разговаривал, опять же, с кандидатом исторических наук из РИУМ, мы говорили, и он говорит, что там на Зеленчукском захоронении единственная надпись, которая сохранилась от аланского, опять же, даже не столько, как говорится, было написано там, единственный перевод, который смогли сделать на Зеленчукском захоронении, единственная надпись, которая сохранилась, было «Со-Алану», только на нашем языке якобы. Они это проверили и сделали перевод, или, я не знаю, прочитать смогли. Опять же, достоверно это, недостоверно это, надо смотреть, надо проверять. Я это публиковал как раз-таки. Сон образно, вот историку Дючка за сон. То ли последний царь Алании, то ли какой-то сяду тайпа Калуа. Ну, я слышал об этом, но опять же, Садой, Орсуай, Галай, вот эти тейпы, которые исконно Новчидол тейп, они упоминаются с древних времен, и они в тот период, 6-7 века упоминаются. Еще в те времена они упоминаются. То есть есть места, области даже, где они вот соды, сады называются, там, Орсвай называется, там, ну, Чеберлай, еще в основном Чеберлай, вот Галай, Галанчевский район, ну, они упоминаются, есть они. Насколько это, опять же, достоверно, хилла, цахилла. Я про эти надписи, я читал, бошник, хизасун. Я то же самое слышал от грузинских историков, что якобы последними царями были там, то ли были грузинами, то ли были они там, они говорят, грузинскими были царями аланские. Другие говорят, что осетины были последние аланские цари. Опять же, каждая метла по-своему метет. Доказательства где? Я говорю, там якобы вейц был. Ну,
доказательная база это очень слабенькая. Понятно. Ладно. يوسيال غنا قدر إذا استومور ذلك عبد كده شو بس عنا ورس كيف شو كوسكورة يوان كويس كويس عنا حبوك أزدية واحد هر دعي اللي يري هر حي اللي يري هر شنصان اللي يري صوت اللي يري بس عم تذكروا شو تكي вещи рассказывают что вам подарили дали в обмен а то что там были селения с чеченскими названиями это никого не волнует Да которые нет, были которые там сейчас Асаб. По этому вопросу нам переживать абсолютно не стоит. Само собой, даже до приходов терских казаков, что в этой местности проживали, даже о том, что когда Ермолов, основывая вот эти все крепости за Тереком, говорится, есть официальные документы, где они отгоняли мелкорогатый скот, этот баранту, 2 миллиона овец побили, там чеченцев порубили, сожгли их селение. Об этом есть достаточно материалов. Это были пастбища, где в зимний период пасли, грубо говоря, скот, мелкий рогатый, крупный рогатый скот пасли ночью. Ну, вайтейпно, что. А то, что там были Варандуай, то, что там были эти Течуай, то, что там были Гунуай, это все известные факты, есть об этом доказательства, что этими землями владели, что не то, что владели, а там прямо пасли скот, большие наделы земли были, об этом знают все. Поэтому я советую, а то, что передали, подарили, никому никто ничего не дарил, никому никто ничего не передавал. Когда и чеченцы, и, грубо говоря, мы, есть кто-нибудь из Голландии, что так происходит? Да и что происходит? Я не пойму, что у вас происходит. Кто-то про Голландию говорит, кто-то про границу говорит. Ашула, не поймешь вас. Сундера за наурский шелковской мохней наур, мохней квашты, наур квашты. Царно я вообще не переживаю. Когда мы были в депортации, они также были присоединены. Потом, после возвращения депортации, я так почему-то уверен, что они просто-напросто выход к морю просто-напросто взяли, и чтобы не было выхода к морю, к чеченцам, поскольку всегда были проблемные, всегда имели какие-то там свое понятие, там и Астрахань, и Кизляр, это не забывать, что это были, особенно Кизляр, был экономическим центром того периода, то есть весь бизнес, все было заложено в Кизляре. Это сейчас это городок, который ничего не значит, грубо говоря. А в то время это был экономически развитый, очень сильно. Со времен Шихмурзы Окотского, когда заключали договор между Московией и наши чеченские общества заключали договор в 1588 году. Даже в то время речь идет о Кизляре. Именно, что мы там будем, чтобы разрешили, в этот договор входил состав, что мы будем продавать и меха, и древесину, и, грубо говоря, известь будем продавать в Кизляре, чтобы дали на это добро. И то, что спускали древесину по Тереку, представьте, по Тереку спускали кругляк и древесину, спускали по Тереку и там продавали его уже в Кизляре. То есть разрешение, добро они получили. Вот. И что такие моментов очень много. То, что там сегодня некоторым не хочется, некоторой кучкой не хочется, чтобы обсуждали там, грубо говоря, определенные районы, ну, это их проблема. Ни больше, ни меньше. Но Наур, еще раз повторюсь, для всех не знающих, чтобы не затрагивая никого, в этом документе, где говорится о передаче Наурского и Шелковского района, взамен тем жителям, которые
допустим, было запрещено возвращаться, это горная часть, это не предгорная часть, это не плоскостная территория, не им взамен было дано. Никакого названия о том, что это взамен дано или Ауху, или там, грубо говоря, пригородному району, речи не было. Горные районы запрещено было поселяться чеченцам, потому что боялись, что опять начнут я не знаю, колониальную или антисоветскую деятельность, чтобы не было абреков, чтобы не ушли воевать, чтобы опять не занимались тем, чем занимался абрек Зелимхан и все остальные. Чтобы вот этого всего не было, с гор пытались, потому что на плоскостной территории управлять чеченцами было проще. Сказали, и плюс ко всему подняли бунт, мы знаем, после возвращения, после депортации Цабях-Кенчулт и Ахад, точнее, после насильственного переселения в Центральную Азию, в Сибирь, не хотели, чтобы поселялись ногчи в городе Грозном. Были бунты, были митинги там, на бытовом уровне, но говорили, пускай не поселяются чеченцы сюда. Были против. Некоторые говорят армяне, некоторые говорят евреи, некоторые говорят русские в основном. Факт остается фактом, что вот такая ситуация была. И туда сказали поселиться. Еще раз повторюсь, когда сказали туда заселиться, кто туда поселился? Вы сами посмотрите. Этот край, именно Наурский, Шелковской, заселили чеберлоевцы, шароевцы, в основном Цигабеш, да, и само собой Рикхуай Цигабон, Хуерза, Шикруай Цигабон, Чеберлуай Цигабон, Уарсуай Цигабон. Вот я имею в виду, мы же не с тобой говорим, вот эта ситуация, она просто специально поднимается в массы, чтобы отвлечь внимание от другой реальной проблемы, которая может стать. Покажите всем, кто говорит вот это, покажите хоть один документ, где написано 2 пункта, которые меня интересуют, что они даны взамен тому или иному району, конкретно указанному. Это раз. И второе, где было запрещено поселиться кому-либо в Шилковской и Наурский район. Из тех людей, которые сегодня якобы говорят и претендуют на эти районы. Документ вот из этих 2 пунктов. Юйшу ела хагает. Никто никому не запрещал. Никто никому в этом никаких проблем не было. Взамен они даны не были. Были бы они даны взамен, допустим, тому же Ауховскому району или там пригородному району, и там, допустим, в Ауховском районе проживают ногчи. Если были бы даны взамен, ауховцы бы тоже сказали, соборди, взамен, потому что нам не вернули наше название Ауховского района и так далее и тому подобное. Но это не было ничего дано взамен. Цундера, я думаю, что это просто для отводки глаз, ни больше, ни меньше. Да и, честно сказать, ты же прекрасно понимаешь, что 2 этих района, Наурский и Шилковский район, оба эти районы больше даже, чем те люди, которые возмущаются сегодня, они больше, чем вся их республика даже, чтобы ты понимал. Так, это насколько должен быть дурной русский Иван, в их понимании, что они за маленький пятачок дают в 10 или в 20 раз больше. Конечно же, это... Кабанское царство, я не говорил, я говорил о кабанской культуре в Ижре. Кабанская культура 3500 лет или 3000 лет тому назад, говорится, и речь идет о кабанской культуре. И в ситуации, он асаб. Поэтому эти разговоры не стоят и выеденного яйца. Ногчи мост буй. Ногчи мостен ха тидам бывает, дуй ойлевай, дела. Дукка хум тамшин зето окшун ногчи мостет. Да не, да люб милго дуашды ногчи моста. Бух борждук ногчи дуаш. Просто is het door. As eist tидам бин зам dit zo. Deel van gelo olwe. Hoe deel van gelo oilich.
دي ديق لخانوق ايوي م. اوين تأس واخي ايش تعال لارمز ويلش دقيقة نفسهم هم Да, ايه مو وي شو هردا تي شو وردا تي شو اذا او قمي ضق وين تعبوش ناخ وي هو ضلع داتا وي مطو حقوت وي ميل هودو هنس كوزق دق دوتشو حوش كوزق دق م. يهو بوغدو كوتش دق Ну, в этих вопросах, Бадыгдыч, Асхаб, эти вопросы в основном очень хорошо рассматривают, должны лингвисты наши заниматься это и доносить до людей. Потому что этимология этимология, слово это полностью, чтобы занимались. Это немножко сложноватый вопрос. Для меня это сложно. Почему? Потому что здесь должно быть однозначно, должен быть дан вердикт по нашему языку. У нас очень сильные Вагапов, Халид Ашаев. Это сильнейшие специалисты. И мы даже половина не знаем то, что они, как говорится, что в реальности мы не знаем, как говорится, что в этих книгах написано до конца. Вот в этом. احيك ديش بابا بيشو مجدو Им дудара. هيك شو نجي مثلا يتسحي زو اسحو Дик ду асаб, дерес, хейл, عادي машаллах. كيو لا مو نقع سيبسي غيروس نقع عيني ونقع مصر Дик ду, дерес, хейл. نجي عادي كيو السلام عليكم. Алейкум ассалам. Вот. На узбекском роде слово кюзг это зрачок. Не знаю, есть узбекский язык, это разве не тюркский, не относится к тюркскому языку? Чего, лицанщин провокатор? Сейчас там говорится об этом, да, будут. Башлам видел, нашли могилу Бибулата Таймиева. Берстерлоев не видел. Если у тебя есть видео, хаяйта, пожалуйста. Надгробную плиту, что поставили, это знаю. А вот что относится к точно его захоронения, не столько. Шемиль Чеберло, Давошу Шемиль, Давошу. Где слышали эту новость про Бейбулата? Чубалхан Саусбекович. Названием Тельна Чубалхан. А раньше пятница, да, более активна была. Сейчас меньше. Но в любом случае, я отвечаю на вопросы. Если будут интересные вопросы, отвечу. Вот. Саид здесь ведет какие-то тяжелую артиллерию, баталии. Вот. На мой не ответил. Я не видел твой. Башлам, что стало бардом Хасмуамадом? Хасмуамад бард живой, здоровый, проживает за границей, насколько я знаю. В новостях Чечня Тудей полчаса назад закинули. Чечня Тудей. Ну, полчаса тому назад я был в эфире, может быть, поэтому я не видел. Вот. Но Берстерлоев, все равно ссылку скинь, посмотрю, что там. Хорошо, что нашли. Если это так, это великолепно. Да. Вот. Было бы еще хорошо, если бы и нашли бы захоронение шейха Мансура. Саиду чисто эро чати на эфире. Пошла. Бейбулатан Герга Волк Атвусу Гергаху. Ну, сын потом к Шамсуна бойс. Керл Циена Дейца Умадуи. Керл Циена Дейца Умадуи. Умада чадик нормально. Карима, что про них скажешь?
как Караимы, что про них скажешь? Честно сказать, не знаю, по новостям нашли место захоронения, могилу уточняют. Ну это уже, как говорится, side-to-side. Здесь, конечно, лучше всего это было бы, конечно же, во-первых, ДНК-тест. Сегодня, хотя по ДНК-тесту можно узнать, отравили его, не отравили. Сказки, которые рассказывают, что якобы ему голову отрубили, на много вопросов бы закрыли. Потому что его потомки и его родственники говорят, что он был отравлен и умер в постели. Сказочники рассказывают, что ему голову чуть ли не отрубили там ножом и так далее и тому подобное. Мечом, точнее. Башлам, как могут быть осетины кабанцами? Да не кабанцами, отношение к кабанской культуре, если они пришли на Северный Кавказ 1060. Я не могу сказать, когда они пришли, каждого по-разному, как говорится, разговоры ведут, поэтому утверждать я не буду, что они пришли в XI веке. Башлам, он воспел историю Нохчи. Во-первых, он не воспел историю Нохчи. История чеченская была. Фольклор передается и рассказывается. То есть у нас, мы же знаем произведения, мы передаем от отца к сыну, рассказываем. И если человек более или менее образованный, он может выложить песни в стихах, в бардовых песнях и спеть ее, и все. Или это будет вымысел, или это будет на самом деле произошедшее историческое событие. Это все зависит, конечно же, от рассказчика и от профессионализма самого барда. Хас Мухаммад великолепный бард, как и это золото чеченского народа. Хас Магомед, Тимур Муцураев, имам Алим Султанов. Имам Алим Султанов ныне покойный, дал Азат Вобалдуэцун. А остальные двое живы, здоровы, дай Аллах им долго жить и вести праведный образ жизни. Вот. А осетинцы, некоторые, которые автохтонные на Кавказе. Ну, еще раз, чужую историю я не залазю и не хочу влазить, понимаете? Но утверждать, что они пришли там в XI веке, или же они пришли там в VII веке, V веке, я не буду. Это уже, честно сказать, не мое дело. Амад Хучбаров Нохчи Вори Башлам, он из Тепа Гула. Хучбаров Амад Цацболчер, Варстквай Ул Цацболчер, Нохчи Ул Цацболчер. Каждый по-своему метет. Алло, Аламсун, Арца Ашун. Кем он себя считал, я не могу сказать. Вот. Иштхама Штукшун. Дальше. Ну, братья Исраиловы, если бы спросили, я бы точно сказал. И Нохчиуа. Сколько у Петра было двойников, не знаю. Это уже теория заговора, я не знаю. 2 двойника, 3 тройника и 1. Теорию заговоров, эти вещи там, я, честно сказать, не сильно там двойники, тройники. Башлам, не разделяю уарство, это ночью. Стабулах, ты не понял, я не разделяю. Вот как раз таки я не разделяю. Я говорю не о наших уарствах, честно. Это немножко история соседнего региона, поэтому я туда не влазю. Вот. Поэтому и по Сагапшинскому я тоже не говорю ничего. Ибрахим, если есть что-то по ютубовскому, если кто-то задает вопрос, YouTube что адала хахатар хадает мегану. Вот, из сообщений у нас по Хая это не отцопузя, по Donation сообщений у нас нету. Вот остальные, вот как я и сказал. Так, Башлам, хоть и поздно, но этот Рамзан, ну, хорошо сказал про этих митингов. Рамзан, Вайвоша, Рамзана, Онаху, Вежрал Диешу, дал ситуацию, дал духу Авалис. Вот, дальше.
Дальше Ибрахим, YouTube, чуахт, хун, рибач, деш, буй. Вот. И наш первый донат через PayPal. Или нет? Составь. Но в любом случае, наш брат Ялхуай Тайпан вошло через PayPal донат яйтин. Да, духуа хуайл, да, сайл. Будеснак эзашка соудоли луизендер. Это давно у нас через PayPal не было. Вот, как говорится, ситуация ушла. Давайте дальше вопросы. Ялхуай дал сайл донат. И мы его, конечно же, да. Эфир DQ. Башлам, посоветуй, что почитать можно. Что ты любишь? Салам алейкум. Тоза Акмурзаев из Харачоя 1008 тоже был имамом Чечни. Нет, не слышал такого. Надо выключить, потом включить телефон. Зуттак Кащеевый. Зуттак Кащеевый сарауца. Не хотел бы я с таким названием кого-нибудь оскорбить. В 1944 году Хучбаров был с чеченцами, с Тировой и Хальдеяровой. С кем он был, я не спрашивал. Он спросил, к кому он относится национально. Вот. А в то время было понятие, наверное, совсем иное. Я не хочу поэтому если сами, как говорится, люди не говорят сами за себя. Хотя даже ко мне заходили, когда заходят и задают вопросы, особенно по некоторой тайповой теме, спрашивают. И я зачитываю, говорю, и они, если говорят, чего, а потом начинают в конце писать мне по теме истории, все около Нохчи тема из таких книг. Нохчи тема, Нохчи тема у нас, я бы посоветовал, конечно, если ты достанешь, если у тебя получится, это Сигаури, это Хасана Бакаева книга. Для начала возьми Хасана Бакаеву книгу. Она хорошая. Вот. Она великолепная. И Эльдар Хасуин. Башлан, помнишь Коригова? Какой он национальности? Коригов здесь, Альхамдулилlah, Ислам, Давашу. Муслима Мурдалова книги тоже неплохие, да, но у него более поздний период. Кентавр Гоурсак Халуез. Минотавр, да, уже Минотавр, Кентавр, они разные. При выселении чеченцев в Турцию Тоза знал, что чеченцев обманывают, и поднял восстание, так писал Абузар Айдамиров «Долгие ночи». Поднять восстание, это еще не значит быть имамом. Это немножко другое. Да, я слышал, Карина Бог.
Разбираются пока. Очерки истории Чечни. Очерки истории Чечни называется табло. Ишт Хамаш Дукшун. Керимов Адам. Аус. Хадех Китхо. Башлам. Арлой Бау Нашхаю. Арлой Бау Нашхаю. Моца Шуанинский, знаешь, Шуано Моц. Знаешь, Бог, не знаю, но слышал. Знаешь, сейчас я его должен лично знать. А слышать слышал. Я про многих слышал уже. Слышать это одно дело. О, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Эфир. Я понял это, понял. Шок чулял, херар, олеца, ушок, уводит отсюда подписчиков. Ничего, ничего, умадаться. Билто умятся. Абузар Айдамиров. Могу ошибаться. Башлам, почему ты не задал вопрос Джамлейл по карту сзади него на фото карты Ингушетии? А зачем я должен задавать? Это для меня уже должно быть понимание чертова уса. Для меня этого достаточно. Рыжри, последний имам Моца, это тоже неправда. Башлам, под обстрелом Орехова налетели на границе. Да, было дело. Башлам, что ты знаешь о полномочиях Чечни и Татарстана? Достаточно знаю. Два этих субъекта имеют основу государственности. Это самое важное. Вот. Он Алро из Мескитов. Вот. Чимай выиграл номер 6 в мире по грэпплингу. 6-й в мире. И карт рекламировать Дяшу и конкретно. Вежри, это наша вина. Если мы сами свое не рекламируем. Аша, да это лашам. Давайте сделаем свою карту. Жарта, дик мощная карта, я его на стену прилеплю и будем каждый эфир перед этой картой делать эфиры. Ой, дойч сач, ой, бяхма, бэй. Башлам, а про черту где можно почитать? Про черту очень много написано, да, а я скоро про тейпы продолжу печатать, про черту у меня материал есть, и тоже напечатаю. Опубликую, напечатаю, не знаю. Опять же, конечно, пойдут крики, ишда, цари, уштари, но, по крайней мере, сайнху осталурду, а там вы сами решаете, насколько это достоверно или нет. Башлам, ты слышал новость, что в школах Кавказа начинают учить чеченский язык? Не в школах Кавказа. Это вот по программе онлайн. Я об этом сделал публикацию. Борзико. Почитай, увидишь. Вы не читаете посты, которые я делаю, не знаете, не смотрите видео. Вот ваша проблема. Вот и все. Я, между прочим, вам их не просто так закидываю. Надо было закидывать, надо было показывать. И тогда бы было ассалам алейкум из памятой. Ва алейкум ассалам памятой. Выжри. Памятой туз. Тазарчи. Был у меня один брат, квартира 95-й регион, Вари Памту. Вошвари с чо духави зарсоны эфишка, вайхуш вари. Чо она остал дяшта, чо вай махка на ома на история на дух она остал дяш, вошвари. Но он пропал тоже. Видать, разочаровался то ли в истории, то ли, как говорится, в Инстаграм, но факт остается фактом. Диквош варисмал. Думал, не примешь. Я
ни от кого не бегаю. Я со всеми открыт. Место для дискуссии, не для споров, не для оскорблений кого-либо. Поэтому Сванидзе снова против Нохчи начал болтать. Ну, Сванидзе, варц аура увашла, мамза. Делдаш сунцаха, что я могу ошибаться. Алроха летиш мил. Нохчи хильчансон. Разница я чем везли. Я не хочу в эту тему влазить. Мил тейпнер, вы харовый, вожу бар, эцо и бахарбуш. Честно, у меня никогда не было вот такого желания. Вы не понимаете, мною движет идея национального характера. Мне важна наша национальная история. Мне вот эти местечковые истории, где пытаются распределить нас, разделить, мне такое вообще не интересно. Цундера для меня самое важное это Нохчи история, это национальная история. Я вас прошу, Элдаш, я рассказывать про Тайпу буду, но в контексте как чеченского народа. Дик и дук мюнш буй хари вожи бо, что он какие там нарисованы. Про наркотики, не знаю. Это, если у вас есть информация про наркотики, пишите заявление, идите разбирайтесь, но у меня в эфире не говорите такие вещи. Наркотрафик или караван. Я никого не видел, я наркотики не употребляю, не любитель этих вещей. Я проклинаю любых людей, которые вообще приближаются. Для меня это самый большой бич 21 века. Это вот наркотики, аптечная наркомания. Поэтому я не люблю вообще даже прикасаться и приближаться к этим вопросам. Честно вам скажу. Поэтому это за свои слова нужно отвечать. Сказал А, говори Б. Завтра, послезавтра, если тебе следственный, там, не знаю, комитет или какой-то наркоконтроль, доказательства, начнутся вот это. Мне это не надо. Поэтому я не люблю вот такие вещи в Ижре. Кевсуру жили рядом с Мелхой, они никакого отношения к чеченцам не имеют. Башлам, летом нам надо на гору Пхамтой подняться, летом ей, бокш. Как же там красиво. Иншаллах, Пхамтой, да, Пхамтой Мака Сохула, Ламт Эруру, Цашекуяц. Сейчас Пхамтой нашли основание фундамента своей, как говорится, башни. Очень надеюсь, жду, пока пхамтоевцы начнут возрождать свою башню Памятоевскую. Очень хочу ее увидеть. Хаккой бау, Памтой бау, Сеттой бау, Геттой бау. Вот если каждый свои башни найдет основание и начнет возрождать, вот это будет круто, вот это будет красиво. Поэтому Памтой дух биесанин, хуагу Памтой. Памтой, Хаккой, Варандой, Нихлой. Вот это не надо услышать. Башлама черту, башня, село, все, к сожалению, осталось в Грузии. Башня есть или нет, я не знаю, сейчас сохранилась ли она или нет. Но чертали, ламмай, юрты, тигаю, хасу. Башлам слышал, что нашли могилу. Слышал. Вот. Чертали, да. Да. Дальше. Как обстоят там дела у нас и где могила? В Ютубе как обстоят дела? Мастагу. Предположительное место захоронения Бейбулата Таймиева.
Что замок? Поясните, не все слышу. Самое главное, кто нашел. Башлам. Малгобекский и Сунжинский район военный геой исторический. Исторический Хилью. Сейчас Яц. Я уже говорил, не хочу повторяться по фамилии. Ов мы уже делали. Каждый раз повторяться, поэтому смысла не вижу. Фамилии вообще, фамильную тему была введена с приходом царской России на территорию нашей Родины. А до этого у нас, как говорится, фамилии не было. Нет. Нет. Так. Башлам. Как на чеченском звучало имя Бейбулат? Я не знаю, Бейбулат. Башлам. Аксунжинский, Малгобекский район, Вернутич, Нисули, Вернутич, Дикхедацер, Иван Смирновск, это Бейбулат. После заключения договора главой Чеченской Республики и Республика Ингушетия, это уже уходит в историческую, как говорится, прошлое. Вот. С 1934-го, после как Горская Республика распалась, вот, они изъявили желание присоединиться к Чечне, присоединились. Через фактически 29-м, кажется, присоединились они. После этого произошло объединение Чечено-Ингушетии в 1934 году. Потом депортация, возвращение и Первая Чеченская война. По этим как раз-таки районам был спорный вопрос. Потом уже после 1934 года, после соглашения уже в 18 году, я думаю, вы уже можете посмотреть, и глава Чеченской Республики как раз-таки говорил об этом в Галачевском районе. Вот. Ситуацию. Отнять, забрать такие вещи мы не решаем. Даже этот вопрос решается на уровне руководства регионов. Противозаконных умышлить считать, Питер Малилди. Вот. Исторически есть вопросы, есть вот и глава Чеченской Республики сам сказал, если кучка вот этих пятнинах соци, тогда, как говорится, у нас есть юридические основания, да, Рамзан? Я думаю, этим было все сказано. Вот. И читал Карла Коха. Коха я читал немножко. Немного читал по Кавказу. Если да, то правильно ли он описывает чеченцев? Нет, неправильно. Кох не владел полной информацией о чеченском народе. Вот, поэтому какие-то поверхностные познания нашего непосредственно о нашем народе были. Кох немец, если я не ошибаюсь, он был в то время в царской России. И некоторые материалы его, конечно же, были интересны.
вот, касаемо нашей истории. Но, опять же, очень много есть вопросов, которые более размыто сказаны, насколько достоверно. Ну, вы знаете, что я могу сказать по поводу высказываний иностранцев? Очень сложно говорить. Башлам, на канале Сармат было видео о том, как чеченцы и черкесы на реке Терек дали мощный отпор Тамерлану. Что ты можешь рассказать про это? Я это публиковал видео, об этом говорится, но мощное отражение во времена нашествия Тамерлана на Тереке, если ты говоришь, я про Тамерлана не слышал, честно сказать, в более позднем периоде. Что касается Тамерлана, когда он разместил первую свою ставку в Пятигорье, вот в этот момент, конечно же, он весь свой гнев направил на черкесских князей. Об этом я читал. Вот. Что касается, что мы там объединились против Тамерлана на Тереке, такого я не слышал. Честно. Сармат, конечно, может говорить много. Там было, конечно, противостояние. Объединенных войск было ли, я сказать не могу. Противостояние было. Насколько это сильное, единое, единым, как сказать, стремлением вместе воевали адыги, братья и нохчи, в основном во времена призыва шейха Мансура. Вот. И часть, конечно же, еще во время имама Шамиля тоже. Вот, воевали вместе. Это я могу подтвердить. А что во времена Тамерлана я, к сожалению, подтвердить не могу. Кроме того, что первые уничтожения вот черкесских князей, Тамерлан, ну, князей или как они в то время назывались, вот, как говорится, Башлам, разные ли статусы Чечни и Ингушетии, как республика? Конечно, разные. Конечно, разные. У Чечни статус государства, как и у Татарстана. Ингушетия это субъект. Там по-разному вошли в состав. Ингушетия добровольно вошла. Чечня уже через определенные условия, уже во время, после референдума было и принятие Конституции, там были приняты ряд решений, таких полномочий, где там о государственном языке, становление там или государственности. Ну, надо взять Конституцию, я сейчас не помню все, но, по крайней мере, такое было и есть до сих пор. И статус Чечни абсолютно не похож ни на какие субъекты СКФО и ЮФО, кроме как статус Татарстана и Чечни. Вот. Республика Чечни, Ингушетия. Нет, не один и тот же. Ты ошибаешься. Ва алейкум ассалам, Омар. Не один и тот же Чечен Identity. Когда калмыки шли на Кавказ, было объединение черкесов и чеченцев, нагайцев против калмыков. Слышал, да. 17 век это было, я не помню уже. Это, я об этом слышал. Против калмыцких мурз, или как их там называли, вот против них было. Мы же субъект Российской Федерации. Нет, ты не путаешь статус субъекта Федерации. Да, все субъекты Российской Федерации. Татарстан тоже субъект Российской Федерации. Но там есть дополнительные полномочия. Там дополнительные. Имеет статус государственности Чеченская Республика. Государства. Блин, сейчас я не помню. У меня где-то здесь он был. Конституция Чеченской Республики. Надо как-то ее взять, положить все-таки.
калмыки, я не знаю, многие говорят, что джугары, но насколько я знаю, калмыки и нагайцы это потомки тех же татаро-монгол. Однозначно. Потомки Чингисхана Эдухуа. От династии, так сказать. Хакалай и все, что касается Ингушетии, я не буду отвечать. Я четко придерживаюсь общих мораторий. Мне это не интересно. Нам бы независимость, а не эти статусы. Нам бы жить по-человечески для начала, прежде чем говорить о статусах и так далее и тому подобное. Независимость вещь очень сугубо дорогая, Духташ. Не все так просто. Не все так просто. Ты вообще, что ты такое вообще, скажи мне? Тебе какая разница? Ты слышишь мелодию или что-либо слышишь? Ну, пойди, посмотри, что там, кто там вам присылает. Посмотри, я ничего никого не заставляю. Как будто бы здесь прямо на меня такие сыпятся, не знаю, вливания такие финансовые. То одно скажешь, то другое скажешь. Что тебе еще осталось? Я тебе сказал, если ты такой мужчина, зайди и предъяви свое личико, покажи Гюльчатай. От того, что я прикрепил это сообщение, это ничего не значит. Это не значит, что мне там сотни тысяч здесь капают. Дебилы. Еле вахшук шудел, он норюк, еле вахш. Сами нойте за каждый рубль. Кирчар на осталдичь яца со поддержать. Видишь, квиршиоша, хайо йокузера. Что другого сказать нечего, да? Ладно. Ублюдки ублюдкам рознь. Да пошел ты к чертовой матери. Уже достали. За то, что дорогая вещь, думаю, наш народ заплатил цену за нее. Дело в том, что еще дело ответственное. Один раз уже не той дорогой пошли. Уратас, для того, чтобы мы говорили об таких высоких вещах, нам нужно пройти очень, очень сложный, тяжелый путь. И мы должны быть готовы к нему. На сегодняшний день, к сожалению, я не вижу готовности. Я не вижу этой готовности. Валлахи не вижу. Честно. Валлах, ты слышал все это? Вид такой я здесь нету мелодии подряд, чтобы играла, чтобы можно было сказать, что мне проплачивают, что я кому-то плохое говорю. Я разве слово хоть говорил сегодня плохое? Был ли Александр Васильевич твердый историком? Он не был фантастом, он не был писателем, он этнографом в основном, может, исследователь, этнограф. Башлам, гони покемонов. Валла, я просто начну блокировать, просто-напросто. Валла, моя тягаться, мотя. Если бы хоть что-нибудь прислали бы, я тебе говорю, 4 человека вообще сегодня приняли участие в нашем, так говорится, задонате. И все равно он уже дальше не знает. Я про него не говорю, про историю их не говорю, ничто не говорю. Вот надо зайти и что-нибудь вот навонять и сказать, понимаешь? Просто выведут на ровном месте. И пошло. Вот теперь плачь. Иди поплачь, конечно же. Я понимаю, Фатима, то, что ты прислала видео, которое... Точнее, ты спрашиваешь про Твердого. Ты по моему материалу говоришь. Ну, во-первых, Твердый записывал полевые материалы. То есть название сел, кто основатель, по его мнению. Он зафиксировал материал.
Это зафиксированный полевой материал, имеет под собой историческую основу. Если это не так, или там есть какое-то другое мнение, другой человек может написать по-своему. Не в обиду тебе, понимаешь? Ну, у нас есть своя версия, у других есть своя версия. Это только методы для обсуждения, ни больше, ни меньше. На Твердого не обижайтесь. А что касается моей публикации, я же не только Твердого буду публиковать. Что касается Междуречия, Терека и Сулака, Ауха, материалы я буду публиковать еще очень много. Вот, поэтому, ну, видел это или нет, я не знаю. Вот, я, по крайней мере, там, есть ли, нету ли. Руслан прислал такой донат. Бесят норнийцы. Руслан, давай, да, съедаю, да, духовая. Бесят, вымораживают, потому что они ничего сами не могут сделать. Уважаемые мои братья и сестры, и буквально дайте мне 2 минуты, я перезагружу эфир, и мы продолжим дальше наш эфир. Я буду отвечать на ваши вопросы, и если будут запросы в эфир, приму, конечно же, и гостей. Не теряйтесь, не пропадайте, дайте мне только перезагрузить. А мелодию я оставляю специально. Я оставляю специально, чтобы эти норнийцы, хачаэлисты, маргиналы и все им подобные знали, что я не один, что меня мои братья, сестры поддерживают, что мы вместе идем. И я хочу каждого человека благодарить за их доброе дело. Только для этого я оставляю эту мелодию. Я перезагружу и зайдете. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, как? 298, 60, 4, 4, 8. Так. Уважаемые мои братья, Шаруэй и Юнус, 2 человека, пока я перезагружал, прислали донат. Аллах да сайвер, булдичник, эзерка солдолил. И я вначале хотел с вами, в самом начале эфира я хотел сказать, уважаемые мои братья, последние 2-3 дня
Вы знаете, я ни от кого не скрываюсь. Никому свой номер, как говорится, данных учуаться. Я показываю свое лицо, свое мнение говорю. Кому я как отношусь, вы прекрасно знаете. До того, как пока кто-либо не прислал запрос, я хочу сразу. Я вас очень прошу, если вы попросили у меня номер для общения, я вам даю свой номер. Не разбрасывайтесь там. Кто-то привязывает их к каким-то своим левым аккаунтам. Потом меня, чтобы не обвиняли, те больше калмають, хатуи, бюхумши, начинают материться, там, бросают, не бросают, раскидывают мои номера. Шейдесар, шугдехардар, саномер, хатлу, шуэга, сомилу, хатлу, шуэга, шун иштаха. Сейчас связаться один директор. Если даже я кому-то свой номер дал, дай спрещит, я сумшся номер, мало хараш, что дюхар дурас. И нах юхдуал валикум ассалам, юхдуал дахватина. Никогда в жизни они в лицо сказать ничего не посмеют, никогда в жизни ничего не сделают, ни на одну стрелку не придут. Это люди болтуны, это ни мужской, ни средний род. Я вас прошу, не раскидывайте номера. Запросы приходят мне на почту. Я вам уже несколько раз рассказывал, что один раз Сауса из Картантир его заявление я это уже устал от этого. Не давайте. Они привязывают к каким-то левым аккаунтам. Мне сообщения приходят. Каждый раз мне приходится там перепроверять. Я направляю. Говорю, что это мой номер, чтобы не присоединяли. Еще хаты, саномери, олхаты. Пускай это сами эти люди ко мне подойдут и спросят. Я ни от кого не скрываюсь. И вот акаба, валлахи, биллахи, талахи. Сонохчик омаху, собусулбу, сотепан эшбатову, со башвамю, со чимаеву. Кишун хуюш, исторический яхан, хидег яхан. От Заура поступил донат. Заур, огромное спасибо за донат. Дай Аллах, чтобы 1000 раз приумножилось все, что у тебя осталось. Вот. Поэтому я вас прошу, я с любым человеком общаюсь, со всеми я общительный, дружелюбный. Я вас прошу, лишний есть сумш, номер дай иншейси дой ас, так саханы аш. У меня и так в жизни не айс и так все, чтобы было вот так. Так себе мне, как говорится, лишний раз это не Заур, Зура. Прошу прощения, Зура, дай Аллах, чтобы все у тебя 1000 раз приумножилось. Сайд, ваша Ола Сергерхаян. Короче, я сейчас не знаю, какой-то запрос направляет сайт. Не доходят они, пишут мне, недостаточно средств, покупок 1700, там баланс 0 евро, что-то. Днем дошло, а сейчас не доходит. Я не знаю, потом сайт посмотрим, что можно сделать. Хаца хочет свой, Хеди задонатила бисмиллях. Хеди дал саду, бодых на гезашка содолю. Ну, сейчас точно инфаркт будет у нордейца. Его Кондратий точно за ноги схватит за то, что донатит людям. И кто запрос мне отправлял, сейчас кто хотел со мной поговорить или что-то спросить, я отвечу, конечно же, вне всякого сомнения. Не знаю, он что-то там говорит, там
просит разрешения, что ли, что-то такое, короче, разницы нету. Но самое главное, самое важное в данной ситуации, уважаемые мои друзья, дорогие подписчики, мы всегда должны знать наше стремление, наше уважение ко всем народам, которые живут вокруг нас. Что касается того, что написал книгу «Междуречье Терека и Сулака», кому-то нравится, кому-то не нравится. У вас свои книги, у нас свои книги. Имеется в виду, разных мнений, разных людей нужно слушать. Историки должны использовать разные материалы. И я пытаюсь собрать тот материал, который касается нашей истории и описывается третьим лицом. Несмотря на это, историю Джавахашвили, то, что написал грузин, я вам зачитывал. Я вам зачитывал многие материалы. Да, спорные вопросы по междуречью Терека и Сулака истории есть, но если написано, что многие названия были даны от ауховцев и тех, кто там поселился, это уже не проблема должно быть. Надо просто посмотреть, как написали. А материала очень много, начиная от острова Чечень, вплоть до того, что поселялись, жили. Я же в заголовок самое главное указываю. Географическое расположение и ареал проживания чеченского народа или чеченских тейпов и обществ. Поэтому, если где-то там проживали Зантхуай, проживали акинцы, проживали, там, я не знаю, Цуантруай, проживали Ялхуай, Эшба, то ничего такого нету. Проживали. Что здесь, в чем проблема? Кто-то раньше проживал, кто-то позже проживал. Был ли там Султанмут раньше, был ли позже, это вот уже, как говорится, другой вопрос. Башлам, говорит, что нарнийцы раньше наблюдали за пространством и временем. Это правда. Не знаю, что там у нарнийцев пространство и времени у них искажено, и в голове давно уже торчит шпала огромного размера. Но я знаю одно. По кучке вот этих маргиналов мы не осуждаем никакие общества и народы. Это однозначно. Кучка есть кучка. Они болтуны, они сказочники, ни больше, ни меньше. Ассаламу алейкум, Башлам. Я написал сообщение к донату. Заур Аллах, дай Аллах тебе здоровья, мой брат Адыг. Всегда поддерживает. Что касается адыгов, я скоро опубликую. У меня сейчас нормальный материал собрался, и я обязательно опубликую, братья. У нас очень хорошая совместная история, как говорится. Такая а-ля кавказский период войны. Это самое главное. Вот. А что касается, еще раз повторюсь, мы не переходим четко дозволенных границ. Я не нарушаю никаких соглашений. А все, что касается, все, что думает, сказал великолепно, сказал наш председатель парламента. И Ильяс, брат, задонатил. Нохчи команд и рассарин. Ильяс донатил. Ильяс, духуахуа. Высказал четко. Сегодня, еще завтра, послезавтра, 3 дня вроде бы он дал. Будем слушать, будем наблюдать. Придут ли они навстречу, не придут ли они навстречу. Из этого уже исходить. По этой кучке людей. Ни народу, ни соседей, ни братьев. По этой кучке. Поэтому снова и снова задавать этот вопрос нет. Братьям достойно относимся. Как сказал это и глава Чеченской Республики, и председатель парламента, и депутат Государственной Думы. Вот. И я считаю, что в этом плане весь народ однозначно поддерживает своих, как говорится, представителей, лидеров и так далее и тому подобное. Поэтому здесь нет разделения мнений. Кучка есть кучка. Народ — это братья. Все. На этом вопрос закрыт. Дальше. Я одно заметил, между черкесами и Нохчи братство крепчает. Иншаллах, крепчает. Вы просто не знаете. Есть очень много четких моментов между адыгами и чеченцами, адыгами и Нохчи. Очень хорошие. Между лезгинами и Нохчи есть очень хорошие взаимоотношения. Раньше, вот буквально в начале 90-х годов, очень четко взаимопонимание было между кумыками и Нохчи народом.
Сейчас за последние 20 лет дело сделали определенные люди и немножко похолодали взаимоотношения. Но, Аллаху алям, братья, соседи наши, кумыки прекрасно видят наше хорошее отношение к ним. И надеюсь, они поймут, что вот эту фитту и все, что вот кто бы то ни делал, они будут абстрагироваться от него и относиться хорошо к своим соседям и братьям чечен. А что касается внутренних дел, это не касается никого. И я полностью считаю и уверен, на 100% все тюркские иные названия, дай Аллах, чтобы руководство нашего региона услышало, полностью заменили, приняли чисто нохчи название каждому селению, находящейся на территории Чеченской Республики. Все, вне всякого исключения. Вот. Поэтому история, как и математика, должны быть более точной наукой. Должно быть, но, к сожалению, история — это не математика. Математика — это естественная наука, а история — это гуманитария. Ахайн элла винчун хюшилей тарвела. Не понял я, правильно? Да, нашли могилу Бейбулата Таймиева. Вот. Вежри еще раз. Зиавды кьячарг вай яхиот вежришка цаюштол амил шмадие барт мабуабие вай бюч берша питнинах вайн юш бас минша была вай барт борша дах диешту адиешту харстег мадица малил дие. Вот. Где я что там хотел сказать? Но запросов я, по крайней мере, пока не вижу. Да, я очень надеюсь, и так они проводят эту работу полностью, да, иншаллах, и председатель парламента, и все наши структурные органы, каждый муниципалитет, каждый район, полностью и пока еще мы в нашей жизни будем, мы это увидим. Чтобы раз и навсегда вот эти болтуны, сказочники не говорили «ер ишдуй, веш ишдуй больше», чтобы этого не было. Это очень мне, как говорится, идея фикция духовая. И все для этого делается, поэтому мы должны это четко понимать. Отношения холодеют как раз из-за спорных вопросов, в основном истории. Нужно проходить к общему. Смотри, Казакова Фатима, наверное, я правильно, Фатима, так сказать, не из-за истории происходит, а именно по земельному вопросу происходит. Вы не имеете права претендовать на чеченские исконные земли. Ни на 5, ни на сантиметр. Нет у вашего ничего в Чеченской Республике. Ничего. И мы не имеем права претендовать на ваше. В данном контексте. Чтобы было понятно. Спорные территории там закрыто. Вопрос, если я не ошибаюсь, по кумыкской территории, там по кумыкам спорных вопросов я не думаю, что у нас есть. Насколько я знаю. Там единственный вопрос был по Кизляру, его решил Даудов, и решил его так, как должно быть в рамках закона. Все как было. А остальное, да, мы и не претендовали, наши были оставили. Фатим, вот клянусь тебе, реально нохчи вам никогда не были врагами. Клянусь тебе, не были. Наоборот таки, мы никогда и не претендовали на вашу землю. Мы вам очень нужные братья, достойные братья. А то, что кто первый, второй поселился, это просто история. Это история, ее можно изучать. Но вы в дальнейшем поймете, нохчи вам не враги и никогда ими не были. И мы благодарны за многие хорошие вещи, которые сделали в Унке. Касаемо там могил, касаемо других вопросов. Во время депортации, я имею в виду. Поэтому тут вопрос, как говорится, в этом плане нету никаких проблем. Вот я не хвалю, я не напрашиваюсь, но как есть. Да, Бог,
Амин. Так, дальше. Вопросики. И всем, кому я не успел, или кто сообщение не дошло, всем, кто задонатил, огромное спасибо. Дай Аллах, чтобы все, что у вас осталось, миллион раз приумножилось. Просто если вдруг я кому-то не ответил, знайте, что во время перерыва пришло, и я вам благодарен за вашу, так сказать, поддержку, то, что поддерживаете наш канал и помогаете. Так, Башлам, я в личку отправлю свой вопрос. Можно в личку? У тебя есть и личка, у тебя есть мой номер WhatsApp. Не видно ее, наверное, в личку писал. Нет, она видна. Здесь ты ее не видишь. Казакова Фат там написано. Сейчас она не пишет много места. Сейчас она, где она последний раз написала. Вот. Да мы не претендовали, наши бы оставили в покое. Вот так написано у нее. Казакова Фат написано. Там не полностью. Я не знаю, Фатим, тебя правильно явно дезинформировали, конечно. Вот. Да, я Фатима. Все, слава Богу, что ты Фатима. Лучше мне проще говорить Фатима, чем Казакова говорить, или Казакова. Может, я неправильно произношу. Фатим, так что тебя, Башлам, слышал новость, что... слышал, Везри, слышал. Я рад безмерно, что нашли могилу. Надеюсь, что это подтвердится. Дал ситуацию, дал государству, дал воздух, обал, дал бейбула, таймию. Если нашли, это великолепная новость. Я уже столько раз, уже сегодня, 10 раз мне сказали это. Ну, я взял то, что мне интересно. У него там большая, толстая книга. Я взял только то, что мне интересно. Да, там есть моменты, которые мне очень не нравятся. Мне не нравится вот это вот чеченцы-акинцы, это неправильная трактовка. Ауховцы-чеченцы, это правильно. А чеченцы-акинцы, это неправильно. Во-первых, потому что там проживает 50 новчетейпов, и они не все акинцы. Это неправильная трактовка, то есть это как бы ошибка. Вот. И там есть моменты, написано якобы вайнахский язык. Нету вайнахского языка. Есть чеченский язык, вайнахского языка нету. Нету такого понимания, как вайнахский язык. Есть один язык, чеченский, и его диалекты, говоры, наречия. В нашем селе есть улица в честь Бейбулата. Это хорошо. Это добротно. Везри, ну вот знаете, что хорошо, что меня радует? Начал этот проект в основном, имеется в виду при поддержке, само собой, по дороге начал Мухаммад Даудов, председатель парламента, насколько я знаю, обладаю информацией. Потрачены огромные деньги. Где-то и без малого 2, кажется, если не больше, с лишним миллиарда. И вот после последнего визита, я еще раз хочу, чтобы после последнего визита просто такими боевыми темпами проводится электричество в Галанчурский район, проводится газификация в Галанчурский район. Это почти что 98-99 километров, имеется в виду, по этой пересеченной местности, она называется, кажется. Это тоже огромные деньги. Это мощные вложения, и если кто-то думает, что шутит или что-то, нет. Галанчурский район станет самым прекрасным туристическим местом, где будут проживать без малого, по информации, от 2 и выше тысяч человек, семей, которые уже изъявили желание. Я думаю, когда вся инфраструктура будет налажена, еще больше людей там будут. Поэтому это хорошая новость, это великолепная новость. Чем больше людей вернутся на свои исторические места, это хорошо. Вот. Пусть обживают, пусть живут, пусть цветет наша любимая Родина.
Вот. А вот эти там покемонские, закидонские, нордийские всякие пусть это нам не надо. Вот у нас свой регион, и мы заботимся о нем. Еще раз повторюсь, огромные деньги. Миллиарды и миллиарды небюджетных денег. Это привлечение инвесторских денег. Это не просто халам-балам. Донат моя ешь. Ваша донат, если у тебя есть PayPal, у меня на главной странице, то есть почему реально на Баслам 3 снизу есть поддержка, финансовая поддержка, PayPal, и он тебе адрес. Отправляешь по адресу PayPal. Если у тебя есть сбербанковская карта, вот снизу написано, прикреплено, видишь, написано там номер сбербанковской карточки. По нему вбиваешь его и отправляешь, сколько твоя душа желает. Какие возможности у каждого, свои возможности. Башлам, видео, что Цичоев написал про нас. Что за видео там он написал? Я опишу. Цичоев что может написать? Башлам, видео, что мэр Магаса Цичоев написал у себя. Мол, волки приютили собаку. Я не знаю, напечатал нет, я не слежу за Цичоевым. Но если он это сделал, этот человек занимается фитной. Именно такие люди отстраивают людей друг против друга. Никто никого не приютил, никто никого ничего не принял. Духдахадж. Если брат помог брату, настоящий брат помог брату, то он говорит о каких-то животных, волк приютил, орла залетел, хунядин, вот эти вот вещи, это детский сад. Взрослому человеку рассказывать о том, что гуняды мы приютили. Кого приютили? Понимаете? Кого приютили? Вы о чем вообще говорите? Понимаете? Из всего населения, проживающих там, сколько там, 200-300 тысяч с миллиона, приютили всех. Если бы все чеченцы бы туда переехали, совсем другая бы ситуация была. И кем был Беслан? Он был директором палаточного лагеря, что ли? Или что он сделал? Если это он сделал, я не знаю, я не видел. Я не наблюдаю за соседними социальными сетями. Валлах, не наблюдаю. Мне дела даже нету. У меня вот столько материалов по истории моей родины. Но если он сделал такую публикацию, я уверен, те люди, которые стукачат, обычно бегут на меня, докладывают, говорят, что я виноват во всем. Я надеюсь, эти же люди отправить это нашему уважаемому председателю парламента, чтобы он увидел, чем они занимаются. Я про них ничего плохого говорить не буду. И судить народ по этим писулькам не буду. Приютил, не приютил, гордини, вождини. Валлахи, биллахи, таллахи. Шапонах вот штагуа. Вот валлах, ищелах. Никогда в жизни шадин долумдуй. Никогда в жизни дождаться. Я еще раз повторюсь. Я не знаю, написал он или нет. Если написал, я говорю. Я не знаю. Поэтому поэтому хамаждуешь. Если я там начну сейчас закидывать такого характера, люди сразу поймут и скажут, это так не делается. Брат брату помог, зачем об этом надо говорить? Зачем этим надо хвастаться? В первую чеченскую войну ауховцы, аух, полностью приняли чеченцев. Хотя им не был возвращен статус беженцев района, несмотря на все, дагестанцы приняли, кумыки приняли. Кто принял, все прекрасно понимают. И ни один человек не упрекнул оттуда, что мы приняли, не приняли, и ни один не писал никаких стихов. Стыд и срам, если это делают люди. А если сейчас вообще. На этом вопрос закрыт. Мотя, никто никого не приютил, бедные беженцы.
жили в палаточных городках. Ладно, это я зачитывать не буду, потому что были достойные братья, которые в домах приняли. Есть такие случаи. Не брали ни копейки. Я знаю, что есть такие случаи. Дикник Хилдиез. Были такие случаи. Да, были, которые и были бессовестными, но они есть среди любого народа. Но дикник дикнаш динашбу. А что касается палаточного лагеря, это уже совсем другая ситуация. Ладно, не будем об этом. Сейчас он охвалит, один дал дик дюйсадат. Если Дарт ему даватил, что бы ни случилось с моими братьями, Аллах, и я все, что могу, сделаю для них. И никогда в жизни я об этом не стану упрекать. И тысячи и тысячи ночей братьев, и как сказал Адам, и как сказал Мухаммад Даудов, и помогали, и помогают, и дружат, и ничего не упрекают друг друга. Это самая худшая черта, если кто-либо кого-то упрекает. Я это сделал, и что мне упрекать, что ли, об этом? Понимаете, это вот это Филькины двицердат свои умшт. Ладно, неважно. Хитро вы меня вот так вот завели опять в эту степь, но мы не будем, да, питный волнах, питный бу, отбиток буаешь, да, ладно, дальше продолжаем наш дискуссию. Вот. И не знаю про палатки, но у нас в районе жили в домах, в том числе и в моем. Знаю, Фатим, знаю. И никогда не слышал, чтобы кумыки или наши братья-ауховцы упрекали братьев-чеченцев. Никогда не слышал. За это от души баркала. Дай Аллах, чтобы вам в судный день этим благом воздалось все. За это благом воздалось судный день. Мне Нохчи Бертии помогли. Им буду уже благодарен. Фамилию не буду называть. Аманат. Вот, молодцы, Гуан Джамлай. Правильно все говоришь. Все правильно. А до тебя зашел, блин, хачаэлист сюда, блин. И начал меня упрекать, ты там сидишь, что у тебя хунядин, дарат, манат, и плакать начал. Блин. Как будто я здесь, блин, богатею тут, блин, я не знаю. 2-3 человека, если немного. И то я это для эфира все делаю. Танимал Джума, я не знаю. Хасан Муни там они хотя бы были бы по-человечески, чтобы говорить. Заходят, блин, стравливают, я не знаю. Ладно. Арбитр Буэма. Чикендезы. Дальше. Алсог, пожалуйста, если ты считаешь Джамлайла таким, я тебя прошу, Абусул Боли, ради Аллаха, зайди в директ, и в директе пиши ему, что он лицемер и так далее. Не пишите у меня в эфире такое. Чего двюхашик? Если нужно сказать, я сам скажу, кто лицемер, кто нет. Хорошо? Ва алейкум ассалам. И ва алейкум ассалам, баракаллах, братьям из Казахстана. Почему много чеченцев? Потому что все... Так, мои чеченцы помогли. Вошла он. Моему зятю помогли чеченцы, помогли. Софика, всем, чем можем, иншаллах, друг друга нужно помогать, не упрекать. Дай Аллах всем здоровья, кто помогает, кто ради мира на Кавказе, кто ради братства на Кавказе. От души помогает, дай Аллах всем здоровья, чтобы у них в семьях везде было хорошо, в достатке жили, чтобы богатство было у них. И всегда любили, уважали друг друга. Аллахи, все Нохчи народ очень благодарный народ. Я клянусь вам Аллахом, я знаю свой народ. Они очень гостеприимные, они очень добрый народ. И если их не задеть, Рамзан, Варсом, Сомару, песен Афири Хан, Варсу. Хасун Рамзан. Если о чем я говорил, если не раздразнить, если никого не задеть,
Если не оскорбить, нохчи очень любят. И я знаю по своим комментариям, многие нохчи, стоит одному-двум человеку высказаться хорошо, они прямо вот, я не знаю, хорошо отзываются. И если у нас нету каких-то там вопросов, по которым мы не можем прийти к единству, единению, понимаешь, ко всем хорошо относятся. Даже к своим врагам относятся хорошо. Вот о чем я говорю. Вот. Было плохое, воевали и многое-многое другое. Но посмотрите, как мы, адыги, в принципе, с нами не граничат сейчас, но как мы хорошо относимся. К грузинам мы хорошо относимся. Ко всем великолепно относимся. Даже к армянам некоторым нормально, хорошо относимся. Ва алейкум ассалам. Вот. А вопросы в истории, вопросы спорные всегда были, есть и остаются. Иван Смирнов. Да ничего, все нормально. Как дела, Башлам? Амина, мина. Амина, мина. Дела, как сажа бела, уважаемая Амина. Все нормально. Живы, здоровы, на ногах, иншаллах. Пока на ногах, но надеемся, что Башлам, завтра будет эфир. Иншаллах, будет завтра эфир. Да, я постараюсь. Если у меня нормально собирается, как говорится, за пятницу набираются донаты, я делаю в субботу. За субботу делаю на воскресенье, если набирается. А если какие-то затруднения у меня бывают, я просто прошу прощения и переношу. Завтра вот я постараюсь сделать, да, тоже будет пятница, суббота, воскресенье, если наши возможности не ограничены, эфир шольшишу. Но еще раз я вам хочу повториться. Эфиры предназначены для общения, для дружбы, для изучения истории. Винславес, историк, да, у меня есть историческое образование. Вот. Говорить умею, доносить умею. В основном сейчас увлекаюсь только своей историей непосредственно родного края. Взаимоотношения с соседними регионами. Какие были взаимоотношения? Ну да, по каким-то глобальным вопросам я могу ответить. А так, конечно же, в чужие краеведческие, как-то в чужую историю не влазю. Мне это не надо. Башлам, войнавский язык, они говорят, чтобы примазаться к истории нохчу так, как они прекрасно знают, что без нас им не нарисовать себе историю. Возможно, Расул, возможно. Башлам, Башлам, Бакаевар, Гергар, Буйха, Мил Бакаевар, Бакаев, Мухаммад Муса Гергар, Тайпан Шик Ровошу, Мил Бакаев, Царасун Акабеш. Брат Русланбек, Аллах да оставил, хаданат, огромное спасибо, кто задонатил, кто не забывает поддерживать наш канал, дай Аллах, чтобы приумножилось все, что осталось в миллион раз. Вот, в личке один индус Нинарниец написал, что вы все купчихи такие, ему написали, предъявили факты, за что. Ну, это Башлам, луха, признать, бебош. Да, у Абадиева есть, что вы думаете о Панасенко? Бекаев, нет, я не знаю Бекаева, как Солнцебойзом Бекаева, может есть, надо проверить. По Мичербу, Панасенко мне очень нравится, но есть моменты, конечно, с точки зрения религии, с которой я с ним не согласен. А так как историк, мне он, конечно, очень импонирует. Каждому свое. Мне нравится его стиль. Он такой правдоруб, конечно. Не знаю, раньше он был таким. Книгу я его заказывал, у него его книга у меня есть. Сейчас даже, подождите минуту. Панасенко. Так, у меня же была его книга. Так. Сарбазял.
Так. Панасенко. Куда же ты делся? Так. Чтоб тебе просто... У меня была книга Панасенко. Да ладно. Сейчас, не пропадайте. Северный Кавказ. Так. История, новейшая история. Вольтер. Мировая, Вторая мировая. Ага, не. Есть такая книга. Сейчас. Когда у меня были финансовые возможности, я заказывал книги, и у меня есть вот такая вот книга. Вот он, Панасенко. Правда, я заказывал ее с личной подписью его, но, к сожалению, досталось без подписи. Очень хорошая книга, материал великолепный, это не реклама. К сожалению, тот, кто доставил ее мне, то есть через онлайн библиотека, не онлайн, а тот, кто доставил ее, он ее немножко покоцал, а так книга Панасенко у меня есть. В принципе, я искал здесь, может, есть ли что-либо касаемо нас, но здесь Первая мировая война, насколько я помню. Точнее, не Первая мировая война, нет. Это книга по 1812 года, вот такая книга. Первая научная история войны 1812 года. Так что книга Панасенко у меня есть. Вначале он мне нравился, я давно его не смотрел. Ну, про атеизм его высказывания, конечно, не сильным образом. Башлам, можно ли писать кингуш? Нет, нельзя. Оскорбление. Не надо писать. И маязи. И умш маязи, что оча, делаешь маязи. Башлам, в Ютубе что смотришь? Шоу всякие или бои хардкор? Нет, я не смотрю ни бои, ни хардкор. В Ютубе я смотрю только научное. Я только по истории в основном. Редко, слушаю музыку, само собой. Жанна Фриски не слушаю. Панасенко не наша, он такая себе персона. Каждому свое. Так, дальше, как историк, может и неплох, но тот еще нарцисс. Это нарцисс однозначно, но то, что он нарцисс, что он у себя такой на уме, это я, как говорится, вошла. В чем заключается готовность к независимой объяснению? Нет, я говорю, что мы не готовы, я сказал. Это само собой. Готовность — это когда есть люди, кадры, ресурсы и много-много чего. Но это мои взгляды, поэтому я афишировать ее на общее обозрение не собираюсь. Это своя тема. Тут с тобой и вообще ни с кем спорить не буду, потому у админа есть свой низам. Так что, если вопросы, в личку заходи. Если у кого-то есть вопросы оскорбляющего характера, идите в личку друг другу и там решайте. Так, меча заказира. Инфо. Я через YouTube канал, кажется, нашел его адрес и отправил. Башлам, ты мне через 738 лет хочешь ответить? Я не знаю, Симфред. Так, в смысле? Так. Озон, что? Озон, да, через Озон. Книги заказываю в основном сейчас через Озон, когда есть возможности, конечно. Но это чувак из той категории, который думает и утверждает, что цивилизацию нам принесли они, только лишь они. Да, нарцисс сильный. Насчет личности вы меня спрашивали, или истории, я не могу понять. Поэтому, Башлам, что за телефон у тебя, зарядка на эфир хватает? Нет, телефон, зарядка у меня не хватает. Я поэтому пересаживаюсь на кресло, с кресла на кресло. Телефон садится. Телефон у меня уже 3-годовалый, 3 года ему.
Поэтому, к сожалению, не выдержит. Батарейка уже где-то 60 или 50% накрылась. Поэтому иногда звук пропадает, выкидывает. Поэтому много вопросов, которые я, к сожалению, не могу решить. Так, дальше какие вопросы? В войнах чиду мы должны быть сборе. Так, согласен. Они такие, мы не должны ему подобляться. Так, дочь хамил шмаде, кто что-то, если будет материться, я сразу отправлю домой. Опа, вот рвой. Мы оставим ими, а они аными. Так вот. О, брат PayPal пришел. PayPal. Нет, только один человек, который отправил, это был брат Ялху Сайд, вот он отправил. Больше мне никто ничего не отправлял. Поэтому прошу меня не писать и нет ничего. Поэтому хая анилари, я бы сказал, через PayPal только один человек отправлял. Получение сведения о запросе платеже. Оплатить сейчас. Почему? Запрашиваем сумму. Почему меня запрашивают? Короче, ищет ситуацию. Пошла. Наш хуй голый родственный бой. Буде, наш хуй, но щедро легче ты пошел, буде ровше гергел. Сачи я отсюда. Друг друга родственные. Башлам. Единственное, хочу попросить пост мэра Нарни. Хорошо было бы выложить куда-нибудь, чтобы репосты делали наши. В Чечне, если ты нахча. Я вообще-то об истории говорю, а вы здесь, конечно же, о своем говорите. Написал сейчас за девочку, слава, после чего он удалил меня. Ай, а что там, бах? Так что о Пикуле читал? Пикуля читал интересы, романы или полуисторические. Пикуля читал немного совсем. Романы редко читаю. Времени нету, только исторические документы. Какие книги вы рекомендуете для прочтения с праведной историей, а не то, что Винславес. Сомневаюсь, что праведная история может вообще существовать как таковая, как бы это ни звучало. Но смотря что вы изучаете, что вы хотите изучать, какая история вас интересует. История Чечни я бы рекомендовал Хасана Бакаева, Ильяса Сигаури, Хизриева Хаджи Ахмедовича, Гапурова Шахрудина тоже можно почитать. Есть у него хорошие там моменты. Кто там еще? Ну, вот такие бы я порекомендовал. Тихо, молча, не спеша. Пошла, у нас раньше были Тухумов? Нет. Не были. Это название народное. Там пост про волков и собаку имеет другой смысл, по-моему. Я не знаю, и мне сегодня днем прислали про другой там. Прислали про волка и орла. Там якобы волчонка спас от медведя орел. Потом он вырос, пришел, и в этом гнезде всех птенцов поел волк с медведем. Какую-то такую байду мне прислал кто-то сегодня. Очень разочаровался. Причем скинули ссылку с новостного портала. Я думал, вы об этом говорите, если так вот судить. А так нет, что Тухумы всегда создавались во время войны. Ну, это, честно сказать, Тухумы — это не наша тема. И народная. Сказал, как есть. А там дальше, конечно, вам судить самим. Сохранить эфир. Я не успел запомнить автора. Авторов Хасан Бакаев, Ильяс Сигаури, Хаджи Хиздриев, кого там еще? Гумбу тоже можно. Леч Ильясов. Вот есть еще Мурдалов, кажется, его фамилия, да?
Вот его книги тоже хорошие книги. Само собой, вот книга Умхаева «В поисках национальной идентичности». Хорошая книга тоже. Соболеву он пока их... Собор декумидалла, иншалла рахман. Нет, абсолютно неважное для чеченцев тухум. Неважное, ненужное и незначимое. Нет, не наше. Тухум — это не наше название. Наше название, его давно уже знают, тот, кто занимается. Это вар, гар и в уральском языке димту, кажется. Башлам, если тем, кто знает историю, известно, что тухумов у нас нету, но остальные чеченцы в большинстве думают, что тухума у нас есть. Я вам сказал исторически, что это просто термин. Термина этого не было. Я говорю о термине. Хаджи, союз, хауба, матюрдаву. Брат, об образовании поговорим. Образование говорим. Башлам, гухай, мелхай, что сближает их. Кто-то говорят, что один, кто-то говорят, что не один и тот же тайп. Сближает, что и тот, и другой являются чистыми ночи. Башлам, когда в эфире будет наша история и карты, как ты и обещал? Карты я и так публикую, Расул. Историю нашу я тоже публикую. Я не понял, когда будет, Богуду. Если ты имеешь в виду в прямом эфире, тут сложно в Израиле. Карты денег стоят, Мадардыч. Пока это бачишь распечатки. Их надо распечатывать, это дороговато удовольствие. Их можно найти в интернете. Не знаю, посмотри, возможно. У меня в книжной версии. Нашхай сабил бас галгай. Нашхай сабил бас. Пагалбери. Я не про это. Я говорю о братстве, о единстве. Нашхай хабил буя бас, что у меня документально я немножко нашел, а то, что они из Аргунского ущелья я нашел, это я опубликовал, увидел. Башлам, надо избавиться. Ага. Так. Вот, Башлам. Меня просто удивляет и смешат, когда всякие полуполитики, как мэр, наверное, пытаются скреативить, написать про волков и орлов, а по факту остается таким же. Ну, да, есть такое дело. Конечно, он сам есть и другие. Если он написал еще раз, я не знаю, написал или нет, Сабил Мабах, царь шеш наш бубушца, вот скажешь, Ас-Сабар, наш Хабил. Есть ссылка, официальный документ, что переселились с Аргунского ущелья, там сказано, с Аргунского. Наш Хабил был цел, наш Хабил был элг, согелся лаха, сунаятля, Рамзан Элламацу. Глава Чеченской Республики в своем выступлении, кажется, сказал, что они тоже там оттуда произошли. Вроде бы он сказал, я не знаю, может быть, я ошибаюсь, может, я неправильно понял. Чтобы мы, по твоему мнению, более перспективно для нас ныне сфера образования. Образование важное, нужное. Если вы говорите о будущем, Ашбошел, Хумшиацар там, и так далее, и тому подобное, Паратуа Маршу и так далее. Образование должно стоять на самом высшем уровне и приоритетом. Но религия, образование. Я ж не аментисаю книги читаешь. У меня нету этих книг. Я, когда попросил, мне сказали, что их продали, их нету больше. Я и не искал больше тогда их. Нету у меня ни первой, ни второй книги. Я бы хотел пару книг сейчас, конечно, купить, хороших очень. Надеюсь, если получится. Очень дорогие, да и доктор, книжки очень дорогие. Ингуши, чеченцы один, нет, теперь не один. Каждый живет в себе регионе, каждый отдельно. Башланд, нохчи тайп наши шаде штук. Нохчи беш, нохчи бу. Тебях, наш тебях. Все это прекрасно знают историю,
знаю, тейпы. Башлам есть в доме печати на первом этаже по 2800. Наверное, есть. 2800 рублей уж пока кинчик есть возможность. И такой. Так. И что? Так. Дальше. Если вы исторически говорите, исторически это совсем другое. Корень один у них. А так, направление в образовании, в век высоких технологий нужно модернизация сферки образования. Конечно, нужно. Это все нужно, это все необходимо. Так что с волком? У вас и у аварцев волк на флаге. У аварцев волка я не видел, он не только у нас и у аварцев. Волк есть и у кумыков тоже, если ты не знаешь вдруг. Ну, волк у многих... Не, PDF мне не надо, я только бумажно, я электронные книги не читаю. Это мне и так для глаз нагрузки очень сильная. Так, батарейка садится, все, пуш заканчивается, надо идти быстро к этому заряднику. Вот так я живу, братья, так и живу. Нет, ни 13, ни 14. У меня iPhone 8, кажется. 8. У аварцев, я не знаю, что там, волк, не волк. У нас волк, у них, я не знаю, кто там. И Ялхуай. Сайд Ялхуай отправил сообщение, и оно, надеюсь, поступило. Вроде бы поступило оно. Кажется, наконец-то дошло. Сайд. Да, Сайд. О, все, хинс хакачон, Сайд. Сайд хакачон. Теперь дошло. Теперь все дошло. Да, Сайд, будешь на кезешка судохпил. Теперь он дошел. Через PayPal, да, ты единственный, кто прислал через PayPal донат. Через немного. Шех Мавара, Джейсус Духиатсон. Сколько бы ни было, да, почему-то многие думают, что там я за это богатею. Очень сильно ошибаюсь. Башлам, общался с Юлей. Многие говорили в лицо, что почти весь Дагестан — это чеченские земли. Клянусь Аллахом, а тогда даже не знал, что есть вот эта тема с землями. Это было еще до зомбитингов. Ну, все я не знаю. Весь Дагестан чеченский я никогда не говорил. То, что я находил документы, то, что покажут там, левого берега Сулака всегда жили вперемешку, жили Нохчи до самого Каспийского моря на протяжении левого. И унки жили вместе с ними. Вот. Потом есть места, где я нагайцев видел, там же проживали. Других не видел. В более позднем периоде уже появились аварцы. Ну, вот так я видел. Дальше не знаю, может, я ошибаюсь, может, были и другие, но то, что я видел, я за себя могу только говорить. Ну, если я так преувеличил немного, земель чеченских просто там сплошные горы. Ну,
По Сулаку я слышал, да, Уайхи Олсуна Нохчимата. У нас он Сулак никогда не назывался. Уайхи Олвай, что в ситуации. Бенуай Берзлай, ва алейкум ассалам. Дальше. Босволдарк. Отвечаем на вопросы Диахандесум. Ничего так хорошо, что у нас нет моря. Почему? Вы в Грозном живете. Я живу в Сюальжгала, да, в Грозном. Город воинов, город воинской славы, город Грозный. Сюальжгал, город на Сунже. Живу, никуда не убегал, ни от кого не бежал. Башлам, почему в орлиных группах постоянно публикации? Там иногда хорошего не пишут. Когда Рамазан зацепился за Гюрхаз, они начали писать спасибо. Ну, каждый по мере своей, честно вам скажу, плохого я ничего не видел. Каждый задавал от него. Наш глава региона, он заботится о своем народе. То, что там им нравится или не нравится, это их проблема. Если он устраивает свой народ, то остальные на его высказывания обижаться не должны. Вот. Ни больше, ни меньше. Так, братья мои, мне надо перезагрузить. Не теряйтесь. Кому интересно, заходите. Мне надо перезагрузить эфир, а иначе время закончилось. И еще один, как говорится, эфир я с вами побуду, чтобы пока подтянулись. Не теряйтесь, я перезагружаю, и мы продолжим отвечать на ваши вопросы и говорить об истории.
Башлам, авары, воевавшие с Римом, имеют отношение? Нет, не имеют. Никакого отношения не имеют. Авары – это монголоидная раса. Аварцы – это кавказоидная раса. Башлам, как думаешь, если бы Мухаммад в инсте выставил фотку, где волк ест орла, было бы это провокация? Это было бы намеком. Но Мухаммад такого навряд ли когда-либо сделает. Я очень сильно сомневаюсь. Он, насколько я знаю, очень политкорректный человек. То есть его вывести очень трудно, но если вывести, конечно, ну, по крайней мере, вы видели по эфирам, я так думаю. Вот, считаю так. Земля и небо, конечно. Но я не думаю, что он до уровня там этого же Беслана опускаться он не будет. Так, дальше. Дальше, Башлам. А кто виноват, что историю чеченцев можно в 20 томах? Можно в 20. Ну, мы виноваты, что у нас в 20 томах она не написана. Мы виноваты. Я сказал бы чеченцам, которые ожидания позитива от соседей исторических, не было бы такого времени, чтобы соседи шли с нами до конца. Бехкмобил. Эльмавал Самуалня. Не пи. Так. И бам. Иншаллах. Напишем столько томов, сколько есть бумага в мире. Но про сколько есть бумаги, не нужно этого делать, конечно, Ваим. Да, будем надеяться на лучшее. Вот. Если бы ко мне пришел бы запрос, я бы принял. Если не пришел запрос, значит, я не принимаю. Еще раз я вам говорю. Если не приходит запрос, может быть проблема у вас или проблема у меня с интернетом. Но не видно. Если запрос «Хаян Элари», я бы принял, может быть. Не думал об этом. Мы должны быть на правде, сила в правде. Справедливости и правде всегда сила. И только тот, кто понимает это, является достойным среди нас. Пашлам, почему мы должны кого-то считать братом, если в войнах они были против? Ну, давайте Иван Смирнов, Маязей Гумш, Сюли тоже много чего делали братьями. Ну, худых двое. Кто-то воюет, кто-то не воюет. Из-за этого брат, не брат, считается. Это не та тематика, чтобы ее обсуждать. Иван Смирнов, Варок. Вот, Перти правильно говорит, да. Бусал Мишабешку войну жри. Так вот, надо развиваться и все. Фридман.
Неплохие еврейские фамилии, так. Понял, может, он просто брат, это серьезное слово. Да, конечно, я знаю. Поэтому братом не каждого назовешь. Я, по крайней мере, не каждого. Поэтому каждый по мере возможности своей является носителем истины. Мы же стараемся максимально говорить. Башлау, ассаламу алейкум. Ну, алейкум ассалам. Куда ты шел, что? Да, что, алхамдулилlah, делает сад. Алхамдулилlah, алхастому. Башлау, бартку богомда и счастье общее. Дела, өзінде шушавик сүйек хау сүйек быт бир тамақ өтшү пеш мама. Вац, башла, вац. Со историю чвартагана бырт бахум оле сүйек чу сосан бырт бирстег вац. Им сон хам хай барт пешой. Сондера хачуя нага башла. Ну шо. Сон интересно, вот самот будет что сейчас раз потому что что-то непонятно. Почему так? Ну, цехую бараха ваша. Кстати, Мухаммад. Мухаммад, хаза таган цар шаш отдельно республику, отдельно байракю, отдельно субъекту, шадик отдельно бохш, нохчи у бохш, хасу ват бохш, нохчи вайн уешват, маслабас. Если цар шаш отдельно Дубай, отдельно отбит безинах. Сюк хач, и что? 29 лет мы живем отдельными судьбами. Не будет никакой войнавской республики, не будет никакой, ничего такого не будет. А это свой регион, мы свой регион. Оставить давно. И каждый должен заниматься своим делом. У нас вот столько дел и территориальных, и исторических, и культурных. Я абсолютно считаю, Сунха, эти идеи фикс некоторых наших братьев, хирдац шудук дахаш. Он хирдац. Потому что это не один человек говорит. Это не один человек, понимаешь? В этом проблема. Не во мне или не в тебе. Башлам, насчет объединений цаяхаз, барт хотя бы, ну, цафетнат хидуат, что дердати? Дейл да, Мухаммад, вот сколько, неделя-две у нас идет мораторий, маслабас. И даже вообще и хайрошват. Я даже, когда мне задают вопрос, инстана хатташтин, тейп нашел хатташтин, а все что дашь, бас, я знаю, что говорят, я знаю, что пишут, я все прекрасно, шебакду, шелегду, и в этом, как говорится, от А до я все знаю, по каждой границе, сказал, ковер, самолет, вертолет, танки, граница, Сунжинский, Северновод, Суншадик. Но Исраиль Хукшаха, Вай Бертаден, Вай Сахаш Дикхирдар, Хо Ас Двоник Дюч Дотча, Хастик Мадиц Биобош Дотча, Вай Ат Эйчаш, Со Ат Ашу. Я молчу, но я молчу в плане кого, мама. Азал Вай Соучду, Вай Дикник Би Эйдац, Вай Вежри Духа Дизбалай, Все, согласен. Но опять появляется человек, Мухаммад, он танешь, а ты подмело. Саваштов. Вастхов. Тана аса очень барт бу эла ас китана осты масла бахас. Чу эла уахи на дела вастхов сунайя тратерский казак шахабил бу цер нюкабол цер цацбол долбанутый, предатель, больной, разница, теперь писатель, Шиазина, Уарская, вообще появились только в 90-х годах, и шкам дат сумаяц ушбоша камелдо. Хоберти койхшу. Соберти койхшу. Ирена уаста и цунаха и берти койхшу. Ирена уаста ауа болтат яшу. И цо дючдик подхватывать яша
غرني دايس داش وشكوش ناخبو مسلا باس إسان بيتني без лица официального وآخوش نيكشوش سون مش بوتسا خاش وي بوتسا سون وي باتسا خاسونش مش بوتسا تانش دينا حي خلات يا حي تقوم خلات يا حي تيب نخلات يا حي سيميا خلات حبرتا وان صبري خل حبوسل باوش انا بوسل دنديش وش استيجو بيرت وول الج يدولشيا انا وسوان داولش احوردو دين قبل احكي ديدات انا واسس وش ادويا هر بلتونيو هر سكازشتيكيو ير كوتشكيو ير بلبل ير ساتيش ال دي خدير مدو عند عشان خزلور дати سو юю дюча тебя никто не просит тебя не уполномачивал никто саук дат останешь дукабл варствашует зайне бол غلغا مخكابو دلا باشلا مع اولشنا اشتا مع اس سي تيغابولس وارستواشلات اس وجري ديل بس باشلا سو قزر وان اس سوندر باخ سون اس شو حاوردر в каком то не было контексте. Но as شو حاضر سو بيتن دي اسوي خيرو ناخ نو دوردو سوندر اس دوزن ثاني سيحابش بيتصبيشون نو مدالش и بيس عالشو ياتشون الاس اي ايش نظام درس تانش دينا سانجا призывать яш وات سانج инса среда чуэна рамзан бош воша чуэна евловэна хевэгвэна асобешка элла асинсаба تعدوي исторический бог сабуй бу والله بق هينز دايس قاستا شو شيء موحبو تخي موحبو يوقي بيتن دياش وين يوقي تصوربوش وين يوقي كاوت داكاش يرغوك دويش بيشبو ابد إراك صوت بيزي وات إراك صوت بيزي بات وات إدوك أفقي قي والله محمد واتس عندي إسباربوش يتسرسا واتس قي تشرسوا إنيكش بيش أسفرجوات أقبا мне абсолютно дела нету с два глаз أسينخيتك دعوة سأل شو تصولدر هند أشياء مораториум должно быть но هاوي أنا يوت أقا دوزنا هاوي هينسا قد دليرتان محمد قد دليرتان قادينا حتى هو شش يقميرش داش بيش شش يبوش تولشك حوصل بيتيغورسكي غوردات مخشكلا غوردات سودوسكي غوردات اتسات ايش اخ بنجي متكوي ورس باي مخبوي بو تيجي حدا شادو يبوربو اشادو يبوربو ير لا نوتشي شو خله شادو يبون اش سخله ال اش تخبطن اش يبو شرق داك شلوش ترى شاقوق شو قيقم بناتوت كم خاص موتسارتا تياتي وات تعوقنا داتي وتسونديرا محمد تسونديرا يسيت اتسويتي هول تاع هنا دين باو دي حزوري دودا دين وشكنا شي مع وري شع وري شعب وري بوش اقترش سيوش живые люди живой человек يقو شادوي بو бах аш дуй бу дуй ба цабу вопрос по границам полностью закрыт на государственном уровне. Башла, им хассон, а своя хай. Вопрос сердца я лишь. Наксан илях-то примерно قار شيء ده ياخ صار شيء ده ياخ проблем яц. واشاقيتن واخيشن بفاكتو قاستي ميجشتاتري حلقة دين и فتت اي تسدش. محمد حصل حو بشرح ده حدو بوش ليشو قيتم قيتم اي وصولهم مخايلاتي بشرح حدو بوش محمد عشق شو بشو ده الله حاوي بخي ده ولين حيدو بوش عشقو تهاوي انسامو باخر حدث يرسدو باخ باخ وشي بوصل بو وشي وشو مو او صدو حدو سينك حدو مو اولا قيقمو هر هيت سل 150 لت خدوش توي قعدوش لت يردا عديتان حق يحشق ولا وش ها ديتر دات ها اير دات ها ايش دات بوش يدو تيجا بوش تجمع абсолютно تغليش دينا إناخ اتلاتن قميال ده
حق دوش نخبات والله أقل إيش حق دوش نخيل شيء هند أشياء إذا ديها سيها أسبول ورست خوي махк. Понимаешь? Чеченская республика, будь то, или Тангалештина, свет, газ, нефть, шадик, шиба, шиэзер, семья, халаягатина, ورست خوي. Царь меттик кячин, царь юрч кячин, царь нефть что, миллиарды акча дош, вахошу вачбу, нохче чуюлды. Диха агу, иш же ورست خوي махбу. شاش دكزت دغالتي بشلا تيجي بيلن شيء قهرتشان بيلوش أبرت خليت وي برت خليت تقدين هم دات وي بوش محمد حاول يدون ده هو أسويا خاين يا فتنة عمود وقدرتي شو درجة غير يبقى عنده вопрос يوسك محمد ديل ده فتنة مودرز ده بقدك ألبايا ديل تحضر مدو إسرازو تعدير زين مدو إتسو أغور يدوشتو يويو التعديل زين مسيو ويبرت خلو حيغور دات ويغورش شوك يا سر ونو إقام يالدش حيغواش بق إيش سويت يعني ده دول أبديز برزنات مدينة إلهت إيمنا قلاش أسمع خاي سوام شو قال شاش قابدو أبرزات ديش يعني شيء كيش كدستويت اللي يتسمع أسمع خاي بشلا صار تغلي بريداتي لو باقته معلومات سغا باخسر دقم باخسر از دویت گیدات تو ابدیسی بار دادوش بدات وسا ایتو الا شولش دینا ها وقرسلان واخين شات الا شون орскоец ечо нохчичу это не мое мнение это мнение только Абадиева босс камел мадинацо уже шолш дина и после этой передачи хажа инца ёршон видео ай сон дик махай сон лично ушой Так, сокиеч, просто-напросто, а с Богу. Ну, флаг с ним. Латам, это государственный уровень. Этот вопрос решен. Этот вопрос закрыт. На государственном уровне закрыт. И претензии Шхельчцер, Калимата, Уцер, парламенты, они должны были сказать. Вот, так, иш цахлю Шхельчцер, тебе задают вопрос. Сатан укдат, لولر سيعش بولش لول خوي سويجري بلاح تعرفين أتسقم في الدراسة سوق داس بالغابيت أسيا بيوتر بات ديكنيك بياس إيردات فتنة سون إيشتات فتنة ست دلاي والله سيسردو تسيجر إبروكاتش ياش بولنا صوت مسوسنا نو أس خي إتيوق محمد سون خي خودا ديزي سيجر ديردو بركة تخايل شو يعني شو بدو خردو Элак, это сюк мобильство сказала, шешшон бислей, всегда водите шедут. Все. Хундач, да элдул, ахту, да олхум, Муса албагачи, укар, да эллу, каждую второчу, соцею. Бошлам атахар, бошлам, асуди нашуну. Ас мича эл шукам датса эл ас, киди, ас единственный эл, мобиль путь. 200 лет, 250 лет, ерлатта, ورسواش خلا ألاس ورسواش ديدايش تيش مقدار خلا ألاس أسكر بلات مبي ألاس شيري بشتغرازنا يو مباخ ألاس أسكر ألهم دات أحق ترما شارت احتيل هون ياش يعط إيش يعني هور سرع إفير سهول سإفيرش ستاندارت نسريدات شتورك باتين سهول شتوكينا أس موت بيتر يزوس نوخش موت يشاو شوكسكو رينو نورسكي يتري واي استوريت يشا بيتن ورست بابيوش عطير بوي مسلاسا نين خوا يشخلش خير يشا اوخ مكتابول ورست بابيوتر بوي يقبش بيتر بو يا بانكي سابش سوريزو وبشي ايش حق سبا نص اشغل شيء معامل حابه احكينا هو دواي تدا سودا قي ال شيء انتج اسقي حق واش انتج أحوق شو واخر عشوق أنا استك هون يادين ناخيجر كيفيكش ديلا يازنا بولا يازن прикреплено это добровольное пожертвование شين لوشو بسم الله على شين سوشو صداي دايشلك مليون штат это شين دايتو شين لوشو سو даже это того иди цахач и можешь бос лез бац иди цаваш совершенно ол иди цаваш сак унзел бит о ты сун худа диес да я хайвах шоз начале дадут дыршкана, что дадали? 250 тысяч лоэлис в игрок аккаунтах. Буквально цаавшу халаокуна хинц уже 450 тысяч лоэли, а и да ольчан и аккаунт.
Просто да олашен бизнес я езер связи был. Я шумом, да, цена день. Не, هم تعالى ليش ده والله تعالى قصدك قاني هغلط شو هيش والله تاسو قيودا ديز برت خليت والله نشوفه سو أصدقاء بوشة قلدو بقنش بولدر معامل شو أنا سون تانشتينا شو أنا سهنس أس مباخرة سديشي شوي ديشي بيش إيش مش قوي بوش إيش نوختي بو تربو أس بقدق سيك حقلك سين خزك سين جينا يستعل إيش دو إيش ده صاروا شو أنا صاروا شو شا صاروا شا نوختشو وبا سوخ روليك يكن كي صاروا دعواتين ها تغل غادو حقو باشلانس بيتش بيت باخ إيش مدات خندات حقون شا نوختشو خيط وخن شغل خيط هما دويتونا دات إيش ويتسع دو إيه على عديتا نو سو السوق سنبا هين شو أنا حقبولا حق رستورس خاتين سوق محمد عميل شقوم أخو آلاء أسهين ترداش لو محمد حيو خوات كو عميل شقوم أخو آلاء سعود خاطر له مصلا با سعود لا بوت سما أقول سونا سو وارس بخيت أولا يسون سو نوتش خيت أولا يسون سو غلغا خيت أولا سو то есть если غلغا أولا خسر تسام чего они не снимут про нас ролик с тобой. Если я говорю, هالواحد специально ويتقربيش ويديق شوي جوه سوخلات. نوختي هو حمسه вообще смертная казнь. Сундера, я не собираюсь вмешиваться в Бартмухербу. Чуван, здесь мы хажал саваш, духвар, хажал. Ағала махкашуй, хай истории еш, хай вахарвар деш, дикник оршуя ал. غونيك أوشوي سافيرة حدهم داس غونيك ديس لاها دعوة ديريكت شوية بزرتنا جديد أبدي جديد أتكوشكي حين لو جديد نصور شيء ولا وآخر حقا إبا آخري هو كموش هنستان شو قاسي هني هذا أريول هني هذا أريول حقيات جيمبيز قواني قيين هني هذا بوشوف نفسي прекрасно знает وآلم دي بيتن إشتناخ نجراني بو إتبقي شار بو بوشر أتكوشك ناخو بيتن دين سيوقع فاكتيشكي تسع وأبشي وارسكو وات إقامي الدداج حقه وارسكو بقشنا حابحكن شي دوش دقل شش ميلش دوقل يرتخم وقت وتخلم تصام بياش وتخو حق دوردو دق دوردو بورت بين إش أشقش قيتشر يوق غيرت يوشتك حال دات تيجع دوقش ألماش دات تيجع دوقش نيت دات تيجع يوش يتعابيش وارسكو بو حمو خليتش أسبادك ديش إستريسكي قدع حوريري промежуток. Но если за Элдон ума, юват ахкат игал дахрда сундерсу цааш адашу. Поэтому сюкхач даму дверзаду. Бисмиллах, хинчут я эла дикник эрду, цаалаха. Вы 29 лет живете отдельно. Мы живем отдельно. Нравится нам, не нравится нам, мы разные два региона. Так душу. Валлахи. За 39 лет, Мухаммад, за 39 лет никогда в жизни дик дабахун, делах той, валлахи биллахи талахи, сон уарствай, нохчи бац орса хазан, с Богом, отдельно камдур. Хох нохчи чуа, сюз дяш cie чуа, межу, саши чуа, мях чуа, бон, шьютер ниша, санен хуай, бон, сон никогда в жизни отдельно дорса. Тох чуа, цамерш, шинт амах чак дёр. شيء دين قول شحن سيلخ كيرشين 300 تысяч ولا موخ ديان باغاش خلوياش ديك داش وداش غاسقي ولا ميلا ولا تشك دوت حدوف خج وعيسيش ورش كوتشر القص اس يهين سبا شيء غوق علي داش نوختي شو حير داش تقوات يا نوختي شو باربوش تقوات نوختي عبيتيش يا داش شو داخل والله محمد كينش ملاخة قديق ملاخة أفكار يو ألشنا سون كرمتينا تمام ليه سون أولي عبول وجرش ويتساعدوا بيه أورشون مدات سياسات أقعد أصبح ويتساعدات سباخس ويتساعدوا برت بهودا ديزوي برت بهوديزي هورموشي برت تقولي يسق أس تقولي ساعات أشو شنش عاد هون عبوشة претензии шуксюк. Иду к тебе, соном за киву дадиз Мухаммад. Я не знаю больше, что нужно.
بدك دعالش دعبو دي إزرت إتوي موتو خارتك وي شوية تان جازنو قامي ليول خشي إلوس عشوية الأوش قصدها تا منيادين حافرة وقت عوز أصبح قيهم داتا حي بورش للا ستأيا يرو سيحمش كو شو والي أس بيتش بيتني يا غلغاشن تحدوش غوال يا وش غوال يا قيشن غوال متك حاجيتا دويحة دلع حقا صنعني سيد بشنا معه أس هوق شاب وناخت يشنا بوشة ديل داشتون انت دول سو قلوا الخلاي سو نيسا قيتشون سو حيقل دولشتا جو القاعدة ديوش ما واتسو سو قلوا ترلو ديل سنقل سو محمد طيمر وولش خين دوين دا قلوا بولش نيس بيشا قبيشا أدم حدوش دو تاق سو إيديالو أسا متصبا سو قلوا لحسون انت دو خور إفيريا دعمو سوزيول دقة إساعتها دعمو سوزيول سونق انت دولش اس شون خلخيه الدنيا ولق انت واخد عور شو صوت شو سون صها معامد بوصلش اقول يدوس علمانس اقول يدوس قي هدى دي باشلا изначально ويقام دوي название фахала хал древний دوي самарани да самарани сун карина самарани карина га وين 7 век аю иначе матяню цул хал хилак зурзуркио نقشمتياني زورزوكي كيستي نقشمتياني واي خلا كيستي زورزوكي جورجيو الان ليشر وينو الان اتشسويقي كرачаш бо балкаш бо хири бо голгой бо шабеш бо цуюqи бо алан это не было моногосударством там разные национальности был это так цуюqи черси бо так ассаха ой бедать إذا نيست есть дзурзуки кисты нахчиматяне дальше идет уже там сасаны есть уже дальше идет гунтиши туркоязычный царь мечегизовцы алязин именно от до орствой малый кабардар до инда хордки до эскорт экачоц мечегизовцы алязин до качкалыковцы алметтиг бу юг чечен элметтик бу юг чеченцы элметтик бу карабулаки элметтик бу кидик разные хо названиеш но самый ранний сункариник оскигенага и каринага и гумба профессор уйцун язин киншки вала يزيد اي شيء شو ويخلق نخشمتاني ادو يدق سامر راني خل حلقه خل سنكرين هو ده بس لي خلق اسئله اليس الدحر محمد يسي دحر عايزين غلغة دوي ديل دوش ديل وان يابو сказал первый состек больше махил нагасан и عايزين دلع يدق علي признаться دنا no that's it دل حاري اس دو эдер и чеченцы больше дуаш цадиесон но цадиесон потому что я историк я знаю что это название не столько присущее нам самоназвание Сахаловой. Да, чеченцам вообще, это как русским, мой кличка Мадарелыч. Вот, ищ долдер ситуация, я искал название, больше ничего не нашел. И по этому слову войнах я тоже искал. Мичай, язин, самое раннее упоминание, Мичаю, Айсо, Шадик, Айсо. И Карабулаки, Айсо название, Мичарялов. И по каждому тейпу даже я смотрел. Карбулак это тюркские и мои, скорее всего, гунки, царь, короче. Черные камни, да, Карбулак, да. И что, Цундер, я это вообще, когда мне начинает цацбол, я сразу говорю, оскорбление халезия. Это оскорбление. Это такое же оскорбление, если мне скажут, царь мочилышлар маоле, да. Для меня это оскорбление. Хотя это на их языке. Хундача, самочилышлар, нохчу. Юл название акиез. Ючил название, аштилинил название, мне не интересно. Это получается, если аштилинил название, асьяпшуча, я ниже вас. Сосай даст нас макола. Конечно. Иштхил диштуй. Так, ишту ситуацию, мам, дели душ, дели wana. Аз делах дуйма бо. Сунqi халхи кери название, ела хари, ой сама название юэл. Сун цикерин ваша. Нету просто, например. Я искал, но не я, не Хасан Бакаев. Я искал, но ой близко родственный юэл. Урарту.
хурич, урартич, оля. Но это джахил ханюи, ваша, он хает баси. Сон хахас. جاهل خلني جاهل خلري صونخة ويمحتي تير محتي سبادات ياشكو ألا ديت شوندو خريتي أورارتو أو شوندو مش мы носители одного языка. Но кузару табана إيش ويدولشير يتسيجر وي حباحكنا تونا خينزا دازا قاستن إستيات مدر ديش حقالري حاجن إم مدر خور داتسرديني وزمش وي يتع وي أورارتيش دو أو ناخواتش это нужно всем объединиться, всем признать это, и надо над этим работать, чтобы всему миру доказать на самом деле наш природа. И что? Сано язин объясни ему, что значит нахчи. Холдикен хасу не нахчи хуяк, дубак дагдич, просто ассадуци. Он даже адич дат и цердас куча. Вежели, шуна гора не хочу больше объяснять, не объяснять, я никому более скажу вам. Никакого отношения я вам и доказывал, я вам и говорил. Отношению ни к сыру, ни к мечу, ни к рожденному сыром в руках. Это ничего не имеет. Есть две версии, более правдоподобные, более которые или менее близкие. Один – это народ этой местности, Нахчи, местность, народ этой местности, народ этой плоскости. И версия. Вторая версия, это вы и так знаете. То, что с лингвистами спорят до сих пор. Кто есть, нету. Есть две версии. Остальные версии, что был сырный глубокий. Допустим, примерно сравнить, если возьмем. У карабулаков, грубо говоря, слово, которое мы не любим, местность Карабулак, они по местности наводят. И там, они могут показать черные скалы, черные горы, Олцунов, у Арстпаймахках. Да. Они могут показать. Хотя название фактически, но где сыр, который назывался там особенный сыр чеченский, нету. У нас нету даже сорта сыра своего. Сыром нехчмый. Да. И это несовпадение полное. Потом то, что мы там якобы были плуг, от слова плуг. Ну, дудаж. Какой дурак может сказать, ну, зайдите, где прародина всех наших Галанчаж, Итонкал, Вот я думал, и корень был нах, от слова нах. Народ. Но это да, это есть одна из версий, да, конечно. Одна из близких версий, конечно. И тут это как Deutschland, как и немцы. Но это уже второстепенные вопросы. Какой из них верный, более или нет, это надо уже работать над этим. Я спорить не буду. Более верный нах, от слова нах. Просто-напросто, если говорить о первоочередности, мы вот можем сказать или это, или то. А так, Хидадул Мухаммад, Бартахали, Вайцахали, ца проблема. Ой, ца, да мы дуй, ца в щеку мучиться те. Вот. Ца моцел, ца мот будешь, ца дендал, но ца моцел. Су лично дуй, для меня это смешно, Аллах, бакман дуй. Дендуешь. Хотя, все равно... Дик давай, что бело, эльче, сразу все равно. Дик дота, башлан, Аллах, рейс халан, дальше. Барцах болвай. Амин васидир. Маша Allah. Салам алейкум. Алейкум. Алейкум далю. Алейкум. Kaiser zu этнонимом резвать мацабахцу. Он же не говорил, что он просто спрашивал. Он говорит, я не об этом. Оставляя все остальное, он задал два вопроса. Как бы можно было Бертах, куда Дизервай и более древнее название Меунигер. Вот все, что он сказал. И ваш Бекхану я отнер мясун Европе, санавашу я отнершун. Бекхан через PayPal донат я этим Бекхан дал сайвел дал духуахуал. Будеснек эзершка соуда кайлузинер. Массу вежришка воиснек ца исминатио.
Юни интернет вообще-то я намятся. Ладно, вещь захож. Вещь ситуацию. Да, лаха сайге. Долж ты гой, да, лаха. Виду. Постараемся сделать, постараемся ответить на вопросы. Завтра, наверное, более тематичные. Таусер дуэ. Да, лаха. Буква А древнее, чем буква О. Древний, не древний, я не знаю. Wallah bekan ahtan sa'asun мокшални шихумандой этсон зедяшундор. Вот. Люди уже давно на 13-х, на 14-х айфонах там сидят, я не знаю, 13-й последний, 14-й ЦАС. Я вот последний выжимаю, потому что и продать его не могу, и заменить не могу. 3000 роликов, сидишь, вот зашел я в 11 часов, без 5:11, сейчас 3 час. Ни один человек не говорит, никто не видит. Никто. Обязательно оскорбление, все, вошел. Валай, я с радостью готов с вами пообщаться. Понимаете? Очень приятно со всеми. Валлахи, дейл дуасун, сайкам, духамад, ешу. Шамелу, без исключения. Но это некоторые люди за слабость воспринимают соборих. Может, я чуть-чуть больше знаю, чем вы. Может быть, есть какие-то свои моменты. Это что? Суна, догордиться лаамлярсон. И аптестатин нахши галгаштир, алш данахтатин аптеда, сайла дада, духва хуя. Хуя, му это шуна, диг шадиг дичишят, дич ханахар атхиетеру, садич придираться диедук, и что хочешь. Ответь на вопрос, Бах, что думаешь, какой вопрос? 13-й iPhone это фигня. Не знаю, Израиль. Не знаю, фигня или не фигня, не знаю. Ага, информации даже половину мы еще не выложили, что думаешь. Вошла правда, что Нахчиматян означает люди, которые разговаривают на-нахчински. Если дословно перевести, да, на чеченском языке, Нахчи. Да, духуахуайло. Да, резко выжри. Да, съедой шуизен. Шудая царь, ищаться шуизен. Так вот, мы Нахчи всегда говорили, да и бяхнула, да и раста. Да, говорили, со мной точно неприятно. Я много смуты сел, тут но не оскорблял, я решил стилем. Про какой мораторий шла? Ну, мораторий имеется в виду негласный мораторий, там, в принципе, мораторий говорить о нечем. Мы просто говорим, что никто не будет никогда оскорблять, никто не будет что-либо плохое говорить вот об этом. Почему-то, когда я говорил правду, получалось каждый раз так, что я кого-то оскорбляю или что-то, вот об этом речь шла. Вот, ни больше, ни меньше. Ситуацию. Борт бие ол, борт сахалит. Ряч бол. Валай. Он за. Наленнен не сульштат. Сун зама умаца дина. Есо сана ухум дарачвац. Но когда мне рассказывают, что они это сделали, что они то сделали, что эти то сделали, я вам еще раз говорю, я знаю все. В основном знаю все, кто что сделал и как сделал.
и как надо, как говорится, таким людям отвечать. Но политкорректность и многие другие вещи, конечно, башлам чеченцами, нас весь мир знает, ингуши представляются этими именем, мигранты сдаются. Нет, вы же сейчас уже, конечно, заменить слово чеченцы это не так просто. Я не говорю, что сегодня нужно заменить слово чеченцы мацабаш, да, луклаш. Я говорю, это понятное дело, что уже сегодня это закрепилось за нами. Но мы должны понимать, что это слово, с этим словом параллельно должно идти слово ночи. К сожалению, уважаемые мои братья, уже 3-й или 4-й час дальше продолжить у меня уже, честно сказать, возможности нету. Вая диснагажим оушка тага хана эфиран детердуй. Шумасарна Дайресхил. В первую очередь я хочу от всего сердца поблагодарить всех, кто поддержал наш канал, задонатил, дал саадуэл. Всем, кто задавал вопросы и досидел до конца, Аллах дал саадуэл. Шуар, шукахи гервай сахлар, дала диканс бекамбал. Не забывайте подписаться на наш канал. Говорите всем, пускай присоединяются близкие родственники, братья, друзья, соседи, все по максималке. Если у кого-то есть еще вопросы какие-либо, которые хотят со мной поговорить, пишите в директ, я обязательно всем отвечу. Карты, какие-то исторические материалы найдете, тоже в директ. Если есть, скажу, если нету, нет. Вот, огромное спасибо, всем благодарности безграничной от меня. Вот, ой, связи аду, ой, даду штат, свой зайняду, Аллах дайрес хил дал си дуэль, сюгар цахал хитар я нау хум дайна, Аллах дайду шу сум пейнт ирду, цанде хал хитар дагайр швацар нау хум хлит гайр швацар. Я с вами, мне приятно с вами было пообщаться. Пишите, не забывайте подписаться, кто не подписался. Дал барца буэль, дал эту буэль, мусул пшнеха нохчику.